Аллилуйя. Слава Богу, дорогие. Будем начинать наше собрание. Я рад вас приветствовать, на самом деле. Спасибо, что вы нашли время. Смотря, знаете, это будний день, работа, много и то, и другое, и третье. Но слава Богу, Бог среди нас. Аминь. Сейчас давайте поднимемся, помолимся. Если можете подняться, поднимемся. Если не можете, просто там, как вы есть, просто будем молиться. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Господи Боже, мы благодарим Тебя за Твое присутствие. Мы благодарим за любовь и мир, Господь. Мы благодарим Тебя, Боже, за победу на кресте. Господь и Бог, спасибо Тебе. Господь и Бог, спасибо Тебе. Мы превозносим имя Твое, Господь, на этом месте. Спасибо за это прекрасное время, Господь. Боже, спасибо Тебе за это прекрасное время. Благодарим Тебя за это время, Господи Боже. Спасибо Тебе, Господь. Боже, мы ожидаем, Господь, Твое прикосновение. Мы ожидаем, Господи Боже, Твое Слово. Спасибо Тебе, Господь, за Твое присутствие. Спасибо Тебе, Господи Боже, за присутствие Твое среди нас. Ибо Библия говорит нам, что где Твой народ собран, там Ты посреди них. Мы собрались ради Тебя, ради имени Твоего, Господь. Мы собрались, Боже, ради слышания и принятия Твоего Слова. Господи, пусть Твое Слово, Господь, говорит в наши сердца. Пусть Твое Слово, Боже, формирует нас сегодня. Пусть Твое Слово сегодня поможет нам еще на шаг приблизиться к Тебе. Укрепить нас, исцелить наши сердца, исцелить наши семьи, исцелить наши взаимоотношения, восстановить нашу душу, восстановить нас, Господь Бог, принесет душевное, духовное и физическое исцеление для нас. Господь, мы благодарим Тебя, мы превозносим Тебя, мы воздаем Тебе всю славу, мы воздаем Тебе всю хвалу и честь. Иисус Христос, Ты достоин всей славы. Аллилуйя. Благодарим и славим Тебя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. И мы вместе будем славить Бога. Просто имей ожидание. Аминь. Имей всегда ожидание. Имей ожидание. Иногда, знаете, я понимаю так. Иногда были такие собрания, ты приходишь. Я знаю одно. Там, где есть ожидание у человека, Бог ему что скажет обязательно. Имей всегда ожидание. Ожидай от Бога, что Бог тебе что скажет. И не уходи, не получив ничего. Просто пусть твоя вера поможет тебе. Знаете, возможно, перед тобой сейчас стоят эти... Знаете, когда Иисус шел, эта женщина, которая страдала кровотечением. Возможно, есть эта толпа. Не люди, толпа, это проблемы. Знаете, какие-то мысли, которые сейчас тебя уводят, какие-то ситуации. Ты не можешь... Эта женщина, она просто сделала все, что она смогла. Сквозь этой толпы. Чтобы прикоснуться ко Христу. Пусть эти мысли, это как толпа, это как эта ситуация, знаете, ты хочешь, если хочешь молиться, мысли опять помни то, вспоминай. Сейчас просто прими решение внутри себя. Просто пройти сквозь эти толпы, чтобы прийти в Божье присутствие и получить то, что у Бога для тебя есть. Если бы она осталась там за толпой, она бы тогда никогда бы не получила бы свое чудо. Но она сделала решение, я получу свое. Я пройду сквозь эти толпы. Толпа это что угодно. Толпа это твои мысли. Толпа это люди, которые рядом контролируют. Есть толпа, но пусть толпа не помешает тебе принять Слово Божие. Пусть толпа не помешает тебе. Прими это решение. Я не пропущу свое. Я не пропущу. Эта толпа не помешает мне. Эти мысли, я их просто убираю. Эти какие-то проблемы, я их убираю. Я хочу получить мое сегодня. И я получу. Аминь. И давайте будем вместе славить Господа. Аллилуйя. Пред тобой здесь на коленях, но все отдаю. Все отдаю. Привлеки ближе, Господь, к себе. Голоден я, жажду тебя.
своим меня, голоден я, жажду Тебя. Сердцем я слышать хочу Тебя, заговори со мною Ты. Преклоняюсь, хочу я знать Тебя, больше познать Тебя. Преклоняюсь, хочу я знать Тебя, больше познать Тебя. Преклоняюсь пред Тобой, Господь. Пропитай Духом Своим меня, голоден я, жажду Тебя. Сердцем я слышать хочу Тебя, заговори со мною Ты. Преклоняюсь, хочу я знать Тебя, больше познать Тебя. Преклоняюсь, хочу я знать Тебя, больше познать Тебя. Словно ветер вдруг вдохнови мой дух, как хочешь Ты, Господь. Словно сильный шторм пробуди дух мой, как хочешь Ты, Господь. Словно ветер вдруг вдохнови мой дух, как хочешь Ты, Господь. Словно сильный шторм пробуди дух мой, как хочешь Ты, Господь. Словно ветер вдруг вдохнови мой дух, как хочешь Ты, Господь. Словно сильный шторм пробуди дух мой, как хочешь Ты, Господь. Like a rushing wind, Jesus breathe.
Hallelujah. Rabashinda lagabro soko flologo borobida rabagabede bededeya. Like a rushing wind, Jesus, breathe within. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a mighty storm, still within my soul. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a rushing wind, Jesus, breathe within. Lord, have your way. Lord, have your way in Oh, we me. blagadarim тебя, Иисус. Like a mighty Да, Господь Иисус, Ты storm, здесь. still within Превозносим my Тебя, soul. превозносим Lord, имя have Твое, your Иисус. way. Lord, have your Превозносим Тебя, way Иисус. in me. Аллилуйя. Like a rushing wind, Иисус. still within my soul. Благодарим Тебя. Lord, have your way. Благодарим Тебя. Lord, have your way Благодарим Тебя, in Иисус. me. Благодарим Тебя, Иисус. Like a mighty storm, Аллилуйя, still Господь. within my Превозносим soul. Тебя, превозносим Lord, Тебя, have your Иисус. way. Превозносим Lord, have Тебя, your Иисус. way. Благодарим Your Тебя. Благодарим Тебя, way. Иисус. Like a Да, rushing Господь, да, wind, Господь, да, Господь Jesus, Иисус. breathe Да, Господь Иисус. within. Да, Господь Lord, have Иисус. your way. Да, Господь Lord, Иисус. have your way Да, in me. Господь, аллилуйя. Like a mighty storm, Аллилуйя. still within my soul. Lord, have your way. Да, Господь Lord, Иисус. have your way. Your way. Аллилуйя, Иисус. Благодарим Тебя, Господь, за Твое присутствие среди нас. Ты Бог, и мы преклоняемся пред Тобою. Мы преклоняемся пред Твоим святым именем. Ты Бог, нет подобного Тебе. Нет подобного Тебе, драгоценный Бог. Кто мы такие? Кто есть человек? Просто прах, проходящий. Но Господь, Ты возлюбил его. Ты возлюбил его. И Ты вложил в нем свой дух. О, спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Господь, за эту любовь. Спасибо Тебе, Господи Боже, за эту любовь, которую Ты возлюбил человека. Ты вдунул в дыхание, и Ты дал ему дух свой. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим Тебя, что сегодня мы можем общаться с Тобою. Потому что, Господь, у нас есть дух, который соединяется с Твоим духом. Ты есть дух. И у нас есть дух, который живой. Поэтому мы можем общаться с Тобою. Превозносим имя Твое. Воздаем Тебе всю славу, хвалу и честь. Спасибо Тебе. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь. Аллилуйя. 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 Слава Богу. Пожалуйста, присаживайтесь, пожалуйста, братья и сестры, прославление, присаживайтесь. И я рад приветствовать каждого из вас на этом месте. Je suis très content de saluer chacun d'entre nous dans cet endroit. И Бог на этом месте. Et le Seigneur est parmi nous. Мы в Доме Божьем. Nous sommes dans la maison de Dieu. Аминь. Amen. Мы в Доме Божьем. Nous sommes dans la maison de Dieu. Мы в Доме Божьем. Nous sommes dans la maison de Dieu. Значит, ты в своем доме. Ça veut dire que tu es dans ta maison. Amen. Amen. Ты в доме своего отца. Tu es dans la maison Amen. de ton Père. Ты в Amen. доме
domi своего отца. Tu es Amen. dans la maison de ton Père. Amen. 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 Наверное, кто-то пропустил прошлое собрание. Peut-être il y a quelqu'un qui a manqué le culte passé. Я просто хочу сказать, что ты в доме своего отца. Je veux juste te dire que tu es dans la maison de ton Père. Ты в доме своего отца. Tu es dans la maison de ton Père. Amen. Amen. Ты в доме своего Tu es отца. dans la maison de ton Ты Père. в доме своего отца. Tu es dans la maison de ton Père. Значит, ты в своем Ça veut доме. dire que tu es dans ta maison. Amen. Amen. Ты в своем доме. Tu es dans ta maison. Ты в своем доме. Ты у себя. Tu es chez toi à la maison. Бог твой отец. Dieu est ton Père. Он твой отец. Il est ton Père. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И у нас сегодня будет потрясающее продолжение, Nous allons avoir une bonne continuation aujourd'hui потому что мы начали эту тему в воскресенье. parce que nous avons commencé ce thème le dimanche passé. Это тема «Познайте истину». Истина здесь освободим. И название просто мы так назвали «Истина, которая освобождает». Et nous avons intitulé ces enseignements Tu connaîtras la vérité qui va affranchir. Amen. Amen. И сегодня это второй день, Aujourd'hui, c'est le deuxième jour. поэтому и также я напоминаю, что еще у нас еще будет в пятницу и в субботу. Je voulais encore vous dire que nous allons voir encore le vendredi et le samedi. Поэтому не пропускайте. Et je vous encourage de ne pas rater. Здесь все, что будет на все эти собрания. Faites tout ce que vous pouvez pour être présent à ces cultes. Amen. Amen. Приглашайте друзей, знакомых людей, приглашайте Слово Божие. Évitez des connaissances, des amis, tous ces gens que vous connaissez pour qu'ils puissent écouter la parole de Dieu. Amen. Amen. И сегодня у нас большой честь, Et aujourd'hui, nous avons une grande joie что среди нас есть прекрасных, также прекрасные люди, et que parmi nous, il y a aussi des personnes merveilleuses которые сегодня с нами здесь. qui sont aujourd'hui avec nous. И я сначала хочу представить пастор Ллойд. Je vais Пожалуйста, d'abord présenter своей le pasteur супругой. Lloyd et sa femme. Пожалуйста, Je vous en prie, сестра Шумиха. avec sa femme. Это помощник пастора Битимо со своей женой. Они также являются молодыми пасторами в церкви. C'est le pasteur de la jeunesse à Ekna. C'est aussi un serviteur qui aide le pasteur Bitémon. И Шумика также, его жена является также секретарем пастора Битимо. La sœur Shemika, qui est la femme du frère Loïc, est également la secrétaire du pasteur Bitémon. Всего служения Экна. Donc, la secrétaire de tout le ministère Ekna. Amen. Amen. Поэтому мы рады, что вы среди Nous нас. sommes très contents que vous êtes parmi nous. И, конечно же, я также хочу представить апостола Битимо, Bien sûr, je vais aussi présenter l'apôtre Bitémon, который является моим ментором, моим духовным наставником. qui est mon mentor, qui est mon père spirituel. Знаете, я не стесняюсь представлять его. Vous savez, je n'ai pas honte de le présenter. Знаете, где бы мы ни встретились, N'importe où je me rencontre avec lui, я счастлив и рад, je suis content et je suis très heureux что у меня есть духовный наставник. que j'ai un père spirituel. Amen. Amen. Для церкви, повторяю, я не представляю об этом говорить, для церкви это благословение, когда у вашего пастора есть наставник. Pour l'église, c'est une bénédiction quand votre pasteur a un père spirituel. Это большое благословение. C'est une grande bénédiction. И не только на словах, Pas juste par rapport aux mots, но которого он слушается. mais c'est quelqu'un que moi j'écoute. Амен. Амен. Потому что можно назвать Бенихин, он там в Америке, Бенихин мой духовный отец. Знаете, я в это не верю. Parce que tu peux appeler Benikin qui se trouve en Amérique, c'est ton père spirituel. Он тебя ни разу не видел, ни разу не встречались, он твой духовный отец. Il Я, t'a jamais знаете, vu, il t'a jamais rencontré et tu dis que c'est ton он père никогда spirituel. не подойдет к тебе близко, он ничего не знает, зато он духовный отец. Il viendrait jamais auprès de toi, il ne viendrait jamais à côté de toi parce qu'il ne connaît rien. Даже твои люди его даже ни разу не видели в церкви. Même les membres de ton église ne l'ont jamais vu chez toi à l'église. Зато он духовный отец. Mais tu l'appelles quand même ton père spirituel. Я в это, знаете, я не осуждаю, но я в это не верю. Je ne suis pas en train de juger, mais je ne crois pas en cela. Амен. Амен. Я верю так. Je Есть crois человек, который обо мне заботится. qu'il y a une personne qui s'occupe de moi. Амен. Amen. Я рад. Поэтому, пастор Битимо, Je suis très content. пастор Битимо, если вы можете встать, пожалуйста. Si vous pouvez vous mettre debout, s'il vous plaît. Вот. Это мой наставник. C'est mon père spirituel. Я учусь. J'apprends. Учусь. Это хорошо. J'apprends, c'est Иметь une bonne chose. наставника. Иметь наставника. C'est bon d'avoir un père spirituel Амен. И Амен. быть верным. et être fidèle. И быть верным. Et être fidèle. Верность это сложно найти качество. La fidélité, c'est une qualité qui est rare. Но я рад. Mais je Пастор, suis très content. Merci beaucoup, apôtre. Спасибо большое, апостол.
Amen, amen. Amen. Poeta mkake gabaru segda pajalu stat, vous знаете, моего духовного наставника, духовного поэтому если вопросы возникают сложные, пожалуйста, если вдруг мы не можем решать, есть к кому можно обратиться. То есть я не прячусь, все известно, все открыто. Comme je dis toujours, vous savez que j'ai un père spirituel. S'il y a des difficultés au niveau de l'église, des questions qu'on n'arrive pas à résoudre ici, vous pouvez aller le contacter. Il sera là pour nous apporter des solutions. Amen. Amen. И это для церкви безопасность. Et pour l'église, c'est une sécurité pour l'église. Amen. Amen. Это важно. C'est Amen. très important. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И также среди нас Et nous есть, avons aussi parmi nous, знаете, Божьи служители, и они друзья. nous avons les serviteurs. Ce sont les serviteurs de Dieu, mais ce sont aussi des amis. Amen. Amen. И у нас среди нас есть апостол Веи, Et parmi nous, nous avons également l'apôtre Veille и пророчица. et la prophétesse Veille. Почему я говорю Веи постоянно? Pourquoi je parle de Веи? Они имеют семейное служение. Pour que vous compreniez que c'est une famille, ils ont un ministère familial. Amen. Они всегда вместе служат. Ils nous servent également. Они всегда вместе служат. Ils servent toujours ensemble. Даже когда она проповедует, Même quand c'est elle qui prêche, он сидит в зале. il est toujours dans la salle. То есть даже если когда я специально следил, смотрю, они ездили туда, смотрю, он сидит, она проповедует. Он сидит. J'ai regardé partout là où ils ont prêché. Il y a toujours madame est dans la salle quand c'est monsieur qui prêche et l'inverse. Amen. Amen. Для нас это большая честь Pour nous, c'est un grand honneur принять вас de у нас. vous recevoir chez nous И чтобы эту тему вы могли продолжить для нас. et que vous pouvez continuer ce thème pour nous. Мы были благословены в воскресенье. Nous étions très bénis le dimanche. И я верю, что сегодня мы также будем сильно Et благословены. je crois qu'aujourd'hui, nous serons également bénis. Вот почему приглашаю вас. Voilà pourquoi je vous invite. Пожалуйста. Je vous invite. Slava Bože. Gloire à Dieu. Merci bien, merci bien. Спасибо, спасибо. Dieu soit Сидите, loué. пожалуйста. Alléluia. Alléluia. À Dieu soit la gloire. Слава Eh bien, Богу. j'espère que le dimanche passé, vous étiez bénis. Я надеюсь, что прошлое воскресенье вы были Est-ce que vous étiez благословены. bénis? Вы были благословены. Eh bien, je suis fier encore une fois de pouvoir passer, content de pouvoir partager la parole ici. Я еще рад сегодня поделиться Слово Божье с вами. On ne peut pas imaginer ma joie Вы не можете себе представить, de какую partager la радость у меня, parole avec mes frères et mes sœurs qui ne sont pas de ma culture. когда я могу делиться Слово Божье с моими братьями и сестрами, которые не с моего культуры. Ça m'a fait un effet terrible. Oh, je sais pas, je suis content. Мне приятно внутри так поделиться с вами. Я очень рад. Et je m'imagine ce que sera, comment ça sera au ciel. Я представляю, как будешь на небесах. Amen. Amen. Nous allons nous retrouver là avec les Brésiliens. Мы будем там с ребятами из Бразилии, Nous allons nous retrouver avec les Américains, с американцами, les Russes, с русскими, les Iraniens, с Израилем, les Afghans, с Афганистаном, les Indiens, с Индией, les Congolais, с Конголезом, les с Haïtiens. Гаитием. Oh, ça sera Это будет, formidable. это Amen. будет Et c'est прекрасно. pourquoi ma joie est de vous appeler par votre nom. Вот поэтому это радость для меня называться вас по именами. Amen. Amen. Et je viens ici avec beaucoup de joie. И я прихожу здесь с большой радостью. Même si vous y étiez trois, j'allais venir. Даже если вас было трое, я бы приехал. Amen. Amen. Et bien content de voir mon frère et ami, le bishop Bitemo. Я рад видеть мой брат, мой друг, апостол Битемо. Eh bien, non seulement il est le père de votre pasteur, Не только он является духовным отец вашего пастора, mais un grand ami pour nous. это очень большой друг для нашей семьи. Nous apprécions son geste. И мы очень признательны, то, что он пришел. Non, il a dit aujourd'hui, vous prêchez, je suis là. Он сказал, сегодня вы будете проповедовать, и я приеду. Amen. Amen. Je suis là. Я здесь. Et nous apprécions cela énormément. И мы это ценим. Amen. Amen. Eh bien, pasteur, encore une fois, merci. Пастор, еще раз спасибо. Un homme formidable. Это человек, Nous замечательный apprécions votre человек. foi, Мы ценим votre вашу веру. détermination, Мы votre ценим, passion. мы верим в то, что вы делаете. Je suis arrivé à une conclusion. Я пришел к такому выводу. Il dit, il n'y a que ta peau qui est noire. Только кожа твоя черная. Mais tout en toi, non, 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 Внутри тебя tu es là-bas. ты там. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Да благослови вас Господь. Ça, c'est un esprit missionnaire. C'est un vrai, Это- un vrai esprit missionnaire. Это миссионерская дух.
Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Je veux beaucoup Le plus miraculeux David, tu es là. Content de te voir. Nous allons parler de Noah, comment Dieu nous a guéris miraculeusement. David quand tu parles de chude ici na tu gospel tu bouges dans gaveri как Бог чудно образ от тебе исцелил. Au bras-tu-veillé. Amen. Amen. Père, encore une fois, merci. Отец, еще большое Parle à спасибо. nos cœurs, fais-nous du bien. Проговори наше сердце, делай нам хорошо. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Amen. Amen. Eh bien, notre grand thème, c'est la vérité qui libère. И наша большая тема это истина, которая освобождает. Nous l'avons puisé de Jean chapitre 8 au verset 32. Мы его взяли с Иоанна 8 глава. Il dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Вы постанете истину, истину освобождает вас. Amen. Amen. La libération ne vient pas de la prière, non. А свобода не приходит от молитвы. La libération ne vient pas de jeûne, non. Свобода не приходит от поста. La vraie libération tire son origine de la parole de Dieu. Настоящая свобода приходит от Слова Божьего. La prière est bonne, Молитва это хорошо. mais elle est valable seulement si elle est conforme aux exigences de la parole. Она действительно, если она согласна на то, что написано в Слове Божьем. Le jeûne est bon, Пост это хорошо. il est effectif seulement lorsqu'il répond aux critères de la parole de Dieu. Он эффективно, если он согласен с Словом Божьим. Donc la parole est plus grande que la И prière, получается, Слово больше, чем la parole est молитва. plus grande que le jeûne. Слово больше, чем пост. Mais la vérité qui libère, Но истина, которая elle освобождает, commence à libérer seulement lorsqu'elle est connue. она начинает освободить только, когда вы ее познаете. Une vérité qu'on ignore n'agit pas. И истина, которую мы пренебрегаем или мы не работает. Vous devez connaître cette vérité Вы должны познавать эту истину, pour qu'elle soit active, чтобы она была opérationnelle, активная, чтобы она могла работать, fonctionnelle. она могла Ce функционировать. que tu ne connais pas То, что ты не знаешь, ne pourra jamais agir. оно ничего не может On делать. raconte l'histoire d'un jeune homme И тут рассказ история один мальчик, qui était entré, qui effectuait un voyage par train. который ездил поездом. C'était un long voyage. Это был длинный такой поездки. Eh bien, il avait payé son billet. И он платил за свой билет. Dans ce billet, il avait tout le droit И в этот билет у него все прав был. de se déplacer, Он мог передвигаться. également de prendre son repas. Он мог тоже покушать. C'est comme vous quand vous avez effectué le voyage par avion. Это как вы, когда вы летели самолетом. Mais lorsque le moment du repas était là, Но когда люди приходили, чтобы давать покушать, eh bien, tout le monde se servait. и все могли кушать, Lui ne pouvait pas se servir. но он не мог брать себе что-то покушать. Il était affamé. Он всегда голодный был. Il avait une petite sandwich У него был маленький сандвич, qui s'était réservé depuis la maison, который он из дома сделали. qu'il prenait chaque fois aux heures de repas. И который он постоянно кушал, когда надо было кушать всем. Et voilà, en fin de compte, Вот в конце on va lui поездки poser la question, ему задали вопрос, et pourquoi tu ne manges pas? почему ты с нами не кушаешь? Il a dit non, je ne sais pas manger parce que je n'ai pas d'argent Он сказал, я не хотел с вами кушать, потому что мне денег не было. pour aller m'acheter le repas comme tout le monde. Чтобы пойти купить пищу, как все покупают. On lui a dit, mais est-ce que tu as acheté ton billet? Ему сказали, ты же заплати за Il свой a билет. présenté son billet. Он показал свой билет. On lui a dit, mais c'est dans ces billets se trouve tout. Сказал, что в этом билете все заплачено уже. Non seulement tu utilises l'avion, Не ou tu только ты utilises le train, пользуешься mais tu as поездом, droit à prendre le repas. но ты имеешь тоже право кушать. Donc ce jeune homme est resté affamé, То есть получается, это молодой человек, ayant который tous не les droits кушал, avec lui, хотя у него было все прав с ним, mais tout simplement, потому что il était ignorant он не знал, qu'il devait se servir de ses droits. что он должен использовать прав, который он имеет, Donc, когда он une купил vérité билет. qu'on ne connaît pas n'agit pas. Вот потому истина, которую мы Il не est знаем, resté не работает. affamé inutilement И он остался, et il n'a не pas кушал. mangé Он не кушал, parce qu'il ignorait. потому что он не знал. Nous avons vu en Afrique Мы видели в Африку des héritiers, люди, которые un enfant наследник, héritier, мальчик, который наследник, papa meurt, папа умирает, laisse l'héritage à l'enfant. он оставляет наследство Mais ребенок. comme l'enfant est enfant, Поскольку ребенок еще Il connaît маленький, rien. он ничего не знает. c'est le serviteur qui s'en charge. Это слуга папа, который пользуется. Et l'enfant en grandissant И ребенок, он растет, ne savait pas que toute la maison où il habitait, он не знает, что все то, что он видит, где он жил, c'était sa maison. это было его дом. Et tous les biens qui étaient là И étaient les siens. все то, что было внутри, это ему Il принадлежало. croyait que tout ce que le serviteur
lui faisait, on duma shotosho sulugadi la niveau il lui rendait des grands on services. procède evo kakimo Il obra disait, il est gentil. on gawsho on Il tako me donne dobre tout ce que je lui on demande. nye dayot shotosho aprasho Quand je veux utiliser la voiture, il me donne. kadi akachu machine on dayot Mais tout simplement no tolka parce qu'il ignorait. patamusha on izna Jusqu'au jour do etava où momia un avocat lui a dit, kada adina advocate muskaza non, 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 nyenyenye c'est toi le patron, etatina c'est chane toi le chef. etatina chane Tout, shotosho tividish toute cette maison so etafso dom est à toi. etatvoy dom C'est toi qui commandes. etatina chane kizis Amen. amen Donc tu peux beau souffrir timoje stradat tout en étant chrétien, katia blâmer Dieu, timoje na blâmer l'église, eskaza terko blâmer les pasteurs. gavarit na pastor Eh bien, tout Da. simplement parce que tu ignores. patamusha tini znash L'ignorance n'est bonne pour personne. nie etani karasho dani kavo L'ignorance, c'est un monde dangereux. nie znani eta apas ni mir L'ignorance n'est pas synonyme d'innocence. Ouais. Un ignorant n'est pas forcément un innocent. choleve katunizna etani znacho oni vinovne L'ignorance est coupable. choleve katuri nie wiesz eta znacho Et on dès l'instant qu'on a la possibilité de connaître, kadona ses возможно znat il faut connaître. nada znat Je disais, il faut connaître. ya gavirsho nada znat Amen. amen Tu dois connaître. ti dojna znat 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 Tu connaîtras la vérité. ti paznot ist Et la vérité e istinu que tu connais katuri ti paznal t'affranchira. anoti be Non pas la aswabadi vérité que tu ignores. Nitolo kaznani La vérité que tu connais. no iznani katoti C'est paznal celle-là eta ana qui te rendra libre. ana aswabadi ti be Donnez-moi un bon amen. dati mne karosha amen Et la fois passée, nous avons dit, e prochain raz mugavarili tu as été adopté dans la famille de Dieu. bog ti be usana vil ve vosimie Tu dois connaître ta nouvelle identité ti en do Christ. jeza tvoje nove sushnas lichnas Ton nouveau statut en tvoje Christ. nove status va siusa Ta nouvelle position en Christ. tvoja pozicija va kristije Tu n'es plus la même personne. ti ni to chela ka to bula Celle que tu étais avant Jésus. to ti bula do Isusa Ta rencontre avec Jésus tvoje sreće se Isusa a apporté une différence dans ta vie. ano prineso ka kota Et izminje tu to dois жизнь connaître i ti dožna qui znati tu es devenu en Christ. to ti destal va kristije Tu es exactement ce que la Bible dit que tu es. ti tolka kak bib gaver ti yes Tu as exactement ce que la Bible dit que tu as. ti ne shi soto shi bib gaver ti dožna met Tu peux faire exactement ce que la Bible dit que tu peux ti faire. može so dira to shi bib gaver ti nada dira Tu n'es pas ce que tu penses que tu es. ti ni to shi ti shi ti duma Tu shi n'es ti pas yes ce que les autres disent que tu es. ti ni yes to shi ribiata luti gaver na ti Tu bia n'es pas ce que ton environnement dit que tu ti ni es. to shi ti abstate gaver Tu n'es ti pas bia ce que ton entourage dit que ti tu ni es. to shi te ka to va kruti be gaver Tu es ce que Dieu dit que tu ti es. yes to shi bo gaver ti yes Donnez-moi un bon amen. te me karosha amen Amen. amen Tu es exactement ce que Dieu dit que tu es. ti na samdira ka to shi bo gaver Aussi longtemps que tu ne le saisis pas, pakati etani pa imiosh eh bien, da tu passeras une vie misérable. tu vas boudir te chajo la жизни Et un jour, tu finirais par dire à quoi bon être chrétien. однажды ты скажешь зачем мне быть верующим Non, le problème, ce n'est pas Dieu. проблема это не Бога Tu dois t'appliquer à connaître. но ты должен все делать чтобы познать Amen. амен Tu dois connaître. ты должен знать Dis au voisin, tu dois connaître. скажи соседу ты должен знать Dis au voisin, tu dois connaître. скажи соседу ты должен Change знать de voisin, dis-lui, tu dois connaître. поменяй сосед скажи ты должен знать Tu dois connaître. ты должен знать Amen. Amen. Si ton propre nom dit, veille, tu dois connaître. Si ton скажи nom. на твое имя Si ton Шарлеман ты должен знать I can't hear you. Si ton nom. скажи твое имя самому ты должен знать Ton propre nom, cite-le. твое самое имя скажи Шарлеман я Tu dois должен знать connaître. Amen. Tu dois connaître. ты должен знать Tu dois connaître. ты должен знать Il ne faut pas rester dans l'ignorance. ты не должен остаться в невидении Tu as été adopté dans la famille de Dieu. Бог тебе установил в семье. Tu n'es plus la même personne. Ты не тот же самый человек, который был вчера. Amen. Амен. Il y a beaucoup de choses qui ont été affectées dans ta vie Много вещей изменили в твоей жизни. par le simple fait que tu as été légalement introduit dans une famille qui autrement n'était pas la tienne. За то, что ты вошел легально в семью, которая больше, чем твоя семья. Quand tu pries, Когда ты молишься, c'est comme si Jésus priait. это как бы Иисус молится. Pourquoi? Почему? Un enfant adopté Ребенок, который установлен, a les mêmes droits qu'un enfant biologique. у него прав, как любой ребенок, который биологический. Amen. Амен. Et tu as le même droit que Ты Jésus-Christ. имеешь те же самые прав, как Иисуса Христа. Amen. Амен. Quand tu pries, Когда ты tu dois молишься, croire que Dieu t'entend. ты должен верить, что Бог слышит тебя. Amen. Амен. Je disais Amen. Я говорю Амен. Eh bien, je ne vais pas revenir là-dessus. И я не хочу возвращаться Aujourd'hui, je это. parle de la vérité sur le combat spirituel. Сегодня мы говорим о истине на духовной войне.
Amen. Amen. La vérité sur le combat spirituel. Isna na dukovni vaine. Y a-t-il combat? Oui. Yes vainu da. La Bible parle-t-elle de combat? Oui. Bible gaverita vainu da. Si tu comprends Yes ti panimash. qui tu es, Toti. il y a combat, tu dois comprendre dans Je ce yes combat vainu. qui tu es. Tu dojenzna vainu toti. Et tu vas t'approcher différemment. Et ti pa drugon budet pat kadit ketam. Je vais faire avec toi Ya budu un voyage au travers de la Bible. Dire kako paes que pa passer Accepte d'aller avec moi de la Genèse en Apocalypse. moi je lis sa glace at budget de at creven praiti. Donc si nous allons lire, nous le lisons rapidement. Yes mu budem chitat mu buisinka budem chitat. Ok, nous lisons Genèse 1, Mu chitam budget adin versets 26 et 28. 26 tova. On nous lit en russe По русски читать, et ensuite nous allons lire en français. потом мы почитаем по-французски. И сказал Бог: сотворим человека по образу нашему, по подобию нашему, и да владычествуют они над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над скотом, и над всею землею, и над всеми гадами, пресмыкающимися по земле. Амен. Я очень рад. Nous voyons au verset 26, Мы видим 26 стиха. Dieu dit, Бог faisons говорит, l'homme à notre image. Et le verset 27, il dit, Dieu créa l'homme et la femme. 27 стих говорит, что Au Бог verset создал 28, 28, et Dieu leur donne un mandat. и Бог им дал мандат. Il dit, soyez féconds, multipliez, remplissez la Он terre. сказал, быть плодитесь и наполняйте землю. Assujettissez-la. Владычество. Et pour vous dire, juste Чтобы вам сказать, en résumé, чтобы в короткий, Dieu crée l'homme. Бог создал человек. Et cet homme qu'il crée, И тот человек, который он создал, cette nouvelle créature, это новое творение, cette dernière créature, это последнее est différent des premières. она разная первые. Toutes les autres créatures Все другие творения, которые он que nous создал, trouvons avant, которые мы видели до depuis le этого, premier jour, с первого дня, Dieu n'a fait que parler. Бог только говорил. Mais pour cette créature, Но для этого творения cela amène Dieu à faire plusieurs choses. Бог приходит делать много вещей. Non seulement il parle, Не только Он говорит, Dieu agit avec ses mains. Бог работает со своими руками, Non seulement il agit avec ses mains, не только работает с руками, il libère son souffle. Он высвобождает свое дыхание жизни. Amen. Амен. Dieu crée l'homme, Бог создал человек, il donne un mandat Он дал ему мандат, et dit, je te crée pour dominer. Он говорит, что я тебя создал, чтобы ты мог доминировать. L'homme a été créé pour dominer. Человек был создан, чтобы доминировать. L'homme a été créé pour contrôler. Человек был создан, чтобы контролировать. L'homme a été créé pour ne pas être dépendant, mais pour pouvoir faire dépendre les autres créatures. Бог, человек был создан, чтобы он был независим, но чтобы все творения Бог зависели от него. Бог ему сказал, доминируй, доминируй, Domine, доминируй, domine. доминируй. Ça, c'est la pensée originale de Dieu. Это первоначальная мысль Бога. Tu as été créé pour dominer. Ты был создан, чтобы доминировать. J'ai été créé pour dominer. Я создан был, чтобы доминировать. Tu as été créé pour dominer. Ты был создан, чтобы доминировать. Tu as été créé pour dominer. Ты был создан, чтобы быть Tu доминировать. as été créé pour dominer. Ты был создан, чтобы доминировать. Tu as été créé pour régner. Ты был создан, чтобы царствовать. Amen. Amen. Dès l'instant où tu ne domines pas, tu ne règnes С pas, этого момента, когда ты не доминируешь, ты не tu царствуешь. deviens frustré. Ты становишься человеком, который ничего La не знает. frustration И то, что тебе не получается, arrive dans ta vie chaque оно fois que, приходит в твою жизнь. au lieu de dominer, tu es dominé. На место, чтобы ты не доминировать, ты становишься человеком, который доминируется. Chaque fois que tu ne contrôles pas et que tu es contrôlé, tu es frustré. Chaque fois, каждый раз, когда ты не контролируешь, что тебе контролирует, La frustration, c'est ce qu'on ressent en soi то, что ты получаешь в тебе, когда тебе не получается, quand on se trouve когда ты находишься dans l'incapacité d'atteindre ses objectifs. такое положение, что ты не можешь достигать твоей цели. Je veux faire ça, je n'arrive pas. Я хочу это делать, у меня не получается, разочарование Je приходит. ne veux pas pécher, je pêche. Я не хочу грешить, но я согрешаю. Tu es dominé. Ты тогда доминируешь. Cela te... Это тебе огорчает. Je ne veux pas avoir mal au dos. Я Ah, не j'ai хочу, mal у au меня dos. спина болит. Tu es dominé par la maladie. Ты доминируешь болезнь. Cela amène la frustration. Это приносит разочарование в тебе. Je veux m'acheter ça, mais je ne peux pas, je n'ai pas d'argent. Я хочу это купить, но у меня деньги нету. Quand tu n'as pas l'argent à contrôler, que l'argent te contrôle, Когда у тебя нет денег, чтобы контролировать, и Tu es деньги frustré. контролируют тебя, ты разочарован. l'argent t'indique quand il faut arriver à la maison. Деньги тебе говорят, когда надо приходить домой. L'argent t'indique quand il faut sortir de la maison. Деньги говорят тебе, когда надо выходить из Même дома. quand tu ne voulais pas sortir, Даже когда ты не хотел выходить. il y a une glace
Yes, holo na Une ulisa. couche qui arrive jusqu'ici au niveau de la poitrine. Nyege do etaba miesta. Tu te dis, ah si je ne veux pas, Tike sha ayese ne pas je duna ne rapoti. sais pas comment payer mes factures. Yaniza kati abudu platis wa shita. Tout en ayant des pattes, des jambes lourdes, mais tu sors. No give up shita ki chaje no Tu fisoro es dominé. ntivukodije. Ti dominira wana. C'est ça, être dominé. Eta azinacha biti dominira wana. Je ne contrôle pas, mais je suis contrôlé. Yani controliro tu no minye controliro. Quand le travail te contrôle, Kada rabota tibe controliro. tu es dominé. Ti dominira Et wana. tu es frustré. Et ti razachiro. Pourquoi? Pachimo. Parce que Dieu t'a créé Patamusha boxos dal pour que tibe. toi tu domines. Shobi ti dominira Et wana. non pas que tu sois dominé. Ni torka shobi tibe dominira wale. Et quand tu vis l'opposé, Et kada ti jivios ni saglas tu etaba. es dérangé. Vous nous Tu es traitez bien frustré. sonina mesa ti razachiro wana. Tout en toi s'agite. Vous nous traitez bien visio kachaet. Tu obtiens ton salaire. Ti paluchet we zarabot den plata ti vidisha. Le salaire finit avant de l'avoir. Zarabot den plata za kancha perechem yevo paluchet. Avant même de pouvoir toucher ton chèque là. Perechem da paluchet we check. Ah, tu as déjà dépensé. Ah utibe oje muisri yes. Quand tu obtiens ton salaire, Kada ti paluchet zarabot den plata. tu as plus de dépenses Utibe boche zatrat. que d'entrées financières. J'aime tosho zakoje tibe. Tu es dominé. Ti dominir wan. Et cela te frustre. Eta tibe razachiro. Tu veux dormir en paix. Ti coaches spat Tu vmire. ne dors pas en paix. Ti ni moje spat vmire. Et c'est comme si on est tenté de t'étrangler. Eta vasko kak bi tibe kak ten tibe to te dirje. Tu as des songes qui font peur. O tibe yesisni katoro baitsa. Tu es dominé. Ti Et dominir tu es wan. frustré. Et ti razachiro wan. Parce que tu as été créé pour dominer. Patamusha tibul sozan shobi Et pour que dominir. l'homme domine, Shobi chelevek dominir. Dieu fait ceci. Bok je dirais, Dieu donne à l'homme bok dak chelevek, quelque chose. shtota. Il dit, On gavarit, pour qu'il domine la nature. shobi on dominir Tu ne peux pas dominer la nature en restant naturel. Tini moje dominir priroda sa la via sa tolka natural chelevek. Pour dominer la nature, Shobi dominir tu priroda, dois être surnaturel. ti do jambe vier qui c'est. Surnaturel. Ti do jambe vier que tu vois C'est natura. ainsi que tu pourras dominer. Et takim obraz ti moje dominir. Tu ne peux pas dominer dans ce monde Tini moje dominir en restant naturel. Yes ti budget natural Tu dois être kaki. Ti do surnaturel. jambe vier qui c'est. Qu'est-ce que Dieu fait? Shto bok dire. Il prend une dimension de lui, On bero kakote yevo obraz. une dimension de lui-même, On bero svaevo obraz. une dimension de la divinité. Et obraz bojesm. Il introduit en l'homme. On vmshev chelevek. Amen. Amen. Aucune créature Ni adno isazati le boje. n'a reçu quelque chose venant tout droit de Dieu. Katori palutir shota kato priko de priamat boga. Seul l'homme. Tolu kachelevek. Il a quelque chose On y met shota. que d'autres créatures n'ont pas, Katori drugi isazati le boje ni. afin que cela lui permette Shobi ano pazoli levo. de contrôler, De contrôler de ravat. dominer, I dominir ravat. de gouverner. Shobi tsar. Donnez-moi un bon amen. Det me karosha amen. Tu as été créé pour dominer. Tibul sozan shobi dominir ravat. Que s'est-il passé? Shob prazashlo. Dans Genèse chapitre 3, Buitie trete aglava. Genèse chapitre 3, Buitie trete aglava. nous voyons Mu vidim. le diable qui avait perdu sa place. Diable katur patiras foi miesta. Il fut autrefois Lucifer. On ranche bul Lucifer. Ayant perdu sa position, On patiras foi position. précipité Yevo vignal. à la terre, Nazimlo. et Vignal. le diable maintenant est mécontent. Et diable on y davolen. Il voit quelqu'un On le vidi ktota. qui a été créé à l'image de Dieu selon sa Katur ressemblance. sozdan pa obraz boje. Il ne peut pas combattre Dieu. On y mange iti proti boga. Il est en colère contre Dieu. Et on n'y n'a vidi Mais il n'a pas de pouvoir No au niveau niet pour vlas. attaquer Dieu. Shobi attaquer le bog. Pour la simple raison, Tolka il dileta. est une créature, Dieu est un créateur. Patamusha on sozdat el bog eta to katur Ils ne sozdat. sont pas de la même catégorie. Unique catégorie razni. Dans tout combat de la vie, Vavsie barba katov jizni. on ne permet pas aux gens de différentes catégories de se battre. Ni pazvete ludi katur razni catégorie saranavatsa. On boxe, Ludi katur boxirutsa. on lutte. Te ludi katur sarajai. Les poids légers combattent entre eux. D'ailleurs, te katur min Les lourds entre eux. Te katur vu chez Les moyens entre eux. Te katur sred miejunimi. Et Dieu ne peut pas combattre les diables. Et bog ni mose sarajai ça c'est diable. Un niveau bas. Et ta uram nije. Lui, il est le créateur. On sozdatil. Le diable est une créature. Diable est on bog evo sozdal.
Et comme le diable ne peut pas combattre Dieu, Vaskолько дьявол не может идти против étant une Бога, créature, Vaskолько он создатель il voit Божий, une créature он видит создатель Божий, еще, créée à l'image de Dieu, который создан по selon образу sa Бога, ressemblance, согласно его образом, qui a reçu le mandat de replanter Dieu sur terre. который получил мандат от Бога его C'est là où представить se на trouve землю. toute la colère du diable contre l'homme. Вот там находится все ненавидите дьявола против человека. Я! Ce que je ne peux pas faire à celui-là, То, что я не могу делать этого, je ferai à celui-ci. я этому сделаю. Et le diable approche. И дьявол Nous подходит. sommes dans Genèse Мы 3. находимся в Бытие 3 глава. Approche А он подходит. à partir du premier verset. Vous С lirez à la первого maison. стиха вы дома будете Il читать. approche Adam et Ève Он подходит к Dans le Адаму jardin и Еве d'Éden. в Эдемский сад. en disant Dieu a-t-il réellement dit? Он говорит, Бог сказал ли он? Mais il vient sous forme Он приходит d'un serpent. в образ змею. Vous devez comprendre une chose, Вы должны понимать одну вещь. que le diable utilise plusieurs approches. Дьявол использует разный подход. Quand le diable veut attaquer quelqu'un, Когда дьявол хочет кому-то атакировать, il vient soit en forme de serpent, он приходит как змею, soit en forme de lion. или он приходит как лев. Comme serpent, Как змею, il vient pour séduire, он приходит, чтобы обольщать. il utilise la subtilité, Он использует того, что il ты не utilise la замечаешь. ruse, Он использует это. il utilise la séduction. И использует обольщение. Il vient tout doucement, tout Он calmement. приходит спокойненько. Mais comme lion, Но как лев, la Bible dit votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, Библия говорит, что ваш противник, дьявол, рыкающий лев. cherchant qui dévorer. И он ищет кого Là, il покатать. utilise la violence, Тогда он использует силу. l'intimidation, Он начинает, он l'agressivité. начинает наступать. Là, il utilise l'intimidation. Он начинает использовать, начинает тебе давать, чтобы ты боялся ему. Et il vient avec la persécution. Он приходит, чтобы тебе гонение на тебе. Il vient avec les guerres. Он приходит с войной. Tout ce qui peut produire la peur. Все то, что может произвести в тебе страх. Tout ce qui peut faire trembler. Все то, что может делать, чтобы ты можешь делать. Mais comme serpent, Но как змею, il se présente comme quelque chose d'inoffensif. он подходит как такой человек, который безобидный. Quelque chose de sage, Что-то такое мудрое, d'appréciable, d'acceptable. который можно принимать. Est-ce que Dieu a réellement dit? Бог ли сказали ли? Et comme serpent, il utilise des professeurs d'université. И как змея он использует, как преподаватель в Il utilise университете. le médecin. Как человек, который Comme serpent, il utilise des amis. Как змея он использует Il друзья. utilise les membres de famille. Он использует член твоей семьи. Des paroles qui peuvent vous distraire, Слова, vous которые endormir, может тебе уводить, чтобы может тебе ослепить. mais dans le but de vous faire dévier de la voie de Dieu. Но чтобы сделать, чтобы вы отошли от Божьего пути. Mais le diable se présente ici comme serpent. И здесь дьявол приходит, он представляет себе как змею. Il dit à l'homme et à la femme, Он говорит, женщина и non, жена. Dieu sait Бог, Бог que знает. le jour où vous mangerez le fruit de cet arbre, vous deviendrez comme des dieux. И когда вы укусите от плод этого дерева, вы будете как Бог. Voilà pourquoi Вот поэтому Dieu Бог vous a dit de ne pas manger. вам сказал не кушать. Ils ont mangé Они покушали. et ils se sont retrouvés nus. И они увидели, что они наги. Et Dieu va venir. И Бог пришел. Il dit, Adam, Адам, où es-tu? где ты? Il dit, ah, me voici. Он говорит, вот я. J'ai honte. Я стесняюсь. Qui t'a dit? Depuis quand tu as honte? С какого момента ты стала стесняться? Nous sommes Genèse chapitre 3. Мы находимся в Бытие 3 глава. Lisons maintenant, à partir du verset 9. Читай с 9 стиха, пожалуйста. «И возвал Господь Бог к Адаму и сказал ему, где ты? Он сказал, голос твой я услышал в раю и убоялся, потому что я наг и скрылся». Ага. Nous continuons. Мы продолжаем. 11. Voilà. «И сказал, кто сказал тебе, что ты наг? Не ел ли ты от дерева, с которого я запретил тебе есть?» Nous allons jusqu'au verset 15. До 15. Адам сказал, жена, которую ты мне дал, она дала мне от дерева, и я ел. И сказал Господь Бог жене, что ты это сделала? Жена сказала, змей обольстил меня, и я ела. И сказал Господь Бог змею, за то, что ты сделал это, проклят ты пред всеми скотами и пред всеми зверями полевыми. Ты будешь ходить на чреве твоем и будешь есть прах во все дни жизни твоей.
И вражду положу между тобою, и между женою, и между семенем твоим, и между семенем ее. Оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь жалить и его в пяту». Amen. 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 Dieu vient au jardin, Господь приходит в сад, il prononce un jugement sur l'homme, и Он провозглашает на человек, prononce un jugement sur la femme. Он провозглашает суд на Le жену. serpent m'a séduite. И он говорит, что змея меня обольщала. Et il dit au serpent maintenant. Он говорит теперь Écoutez ce que Dieu змею, dit au serpent. что Бог говорит змею. Verset 14. L'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Verset 15. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras les talons. Nous disons Amen. Мы говорим Amen. C'est là où le conflit И тут начинает конфликт, devient officiel. начинает быть официально. Dieu dit, Бог говорит, oh, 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 о, о, Ah, Satan, tu as fait cela тебе дьявол ты это сделал, à cause de ce que tu as fait. за то, что ты это Tu dois сделал, savoir, ты должен il y знать. aura inimitié. Всегда будет вражда. Il n'y aura jamais de paix. Il y aura conflit perpétuel. Никогда не будет мир, всегда будет Entre конфликт. toi et la femme, С тобой и женщиной, entre ta postérité и тебя, наследство et твое, celle de la femme. и наследство женщины. En lisant la Bible, Когда мы читаем Библию, nulle part dans la Bible, нигде в Библии la femme a une postérité. женщина не имеет наследства. Tous les hommes que nous trouvons dans la Bible Наследие, все то, что мы видим, sont de la postérité d'un homme. то, что наследие, которое мы видим, это мужчина. Tous, Все tous, наследства, tous все, sont sortis d'un homme. они вышли от Ils sont le мужчины. produit de la sémence d'un homme. Это результат семена мужчина. Il n'y a qu'une seule personne Только один человек dans la Bible в Библию, qui est la postérité d'une femme. который является Jésus-Christ de Nazareth. Иисус из Назарета. Amen. Аминь. Pourquoi? Почему? Pourquoi? Почему? Parce que Jésus est né Потому что когда Иисус d'une родился, femme qui n'a point connu d'homme. он родился от женщины, которая никогда не Nous познала appelons cela мужчину. conception Мы это ou называем naissance беременность. virginale. Только чтобы объяснить медицину. Il a fallu une intervention divine. Надо было, чтобы Бог Même quand l'ange a parlé à Marie, даже когда ангел tu проговорил Марию, deviendras enceinte что ты забеременеешь, et tu porteras un fils. и у тебя ты будешь Elle беременна a от dit, сына. moi, я, je n'ai jamais connu я d'homme. никогда не Je знал n'ai jamais мужчину. connu d'homme. Я не знал мужчину. Comment cela se Как fera-t-il? это будет? L'ange lui dira, Ангел ему сказал, le Saint-Esprit Дух Святой, viendra sur toi. он найдет на тебя. Sa puissance Его сила, te couvrira. оно тебя надеет. Cela signifie quoi? Что это означает? Est-ce qu'on devient enceinte comme ça? Что, так беременеть? On ne comprend absolument rien. Ничего мы не понимаем. Donc c'est par une intervention divine, Это через сверхъестественный образ Бог действует. une vierge est devenue enceinte. Таким образом, женщина, которая никогда не познала мужчину, L'enfant становится qui est беременной. né, Ребенок, который qui рождается, était dans le ventre de Marie, который был в животе Марии, cet enfant это ребенок. n'était pas le produit d'une semence d'un homme. Это не продукты от семена какого-то мужчина. Puisque cet enfant est né d'une femme, Потому что это ребенок выше qui n'a от pas connu женщины. un homme, Она не познала мужчину. on l'appelle postérité de la femme. Его называется наследие от женщины. Amen. Amen. Jésus-Christ est la postérité de la femme. Иисус Христа наследие Dieu от dit, женщины. il y aura conflit, Бог il y aura говорит, inimitié, будет il y aura вражда, adversité будет войну. entre ta postérité à toi, Твое le diable, наследство дьявола et la postérité de la femme, и наследство женщины. qui est Jésus-Christ. Наследие. Amen. Amen. Et nous, en Christ, И мы во Христе, nous sommes entrés dans ces conflits. мы тоже вошли в этот конфликт. Amen. Амен. Parce que la Bible dit, si quelqu'un est en Библия говорит, Christ, что если во Христе, donc nous sommes en Christ par la foi en son nom. мы находимся во Христе, вера в Него.
Et il y a ce conflit И есть это конфликт entre le diable между дьяволом et ses serviteurs и его служителем et nous. и мы. Il y a ce conflit Есть permanent. постоянно это Que tu le конфликт. veuilles ou pas, Хочешь или que нет, tu en sois conscient ou pas, знаешь или нет, le conflit est réel. конфликт оно Que tu le реально. saches ou pas, Знаешь или le нет, conflit est réel. конфликт реально. Toi, tu peux dire, j'ignore le diable, Ты можешь говорить, что mais le я diable не ne знаю. t'ignore pas. Дьявол тебя знает. Et le diable utilise deux méthodes. И дьявол использует два метода. Je parlais de deux approches, l'approche говорю, comme serpent et два- l'approche comme lion. И он ходит к тебе как лев или как змею. Et dans les combats spirituels, И в духовной il y a войне deux méthodes qu'il va utiliser. есть два метода, которые он будет La première использовать. méthode, Первый метод. te faire croire qu'il n'existe pas et qu'il n'a pas de problème avec toi. Тебе сделать, чтобы ты как-то уверовал, что у него проблемы нет с Il y a тобой. des gens à l'église qui disent, ah, moi les diables, je ne m'occupe pas. Есть люди, которые в церкви говорят, что Tellement я он occupe. дьявол, Et diable est я не content. заботится. Но дьявол нравится Il aimerait que таким tu ailles à cet extrême-là. Он хочет, что ты пошел на эту крайность. Il va se frapper la poitrine. Он будет себе так Parce сделать и qu'il va te аккламировать. ronger Он будет te тебе détruire, крушить, тебе et tu ne разрушать. vas jamais le blâmer. И ты никогда не будешь идти против Donc, него. passer toute sa vie à innocenter les diables. И пройти всю свою жизнь, сказать, что он не виновен. Il y a un autre extrême Есть où le другая diable aimerait te крайность, voir, где дьявол хочет тебя видеть. c'est le voir partout. Это его видеть везде. Croire qu'il est omniprésent. Ты веришь, что он везде слушает. Donc, dans tout ce qui se passe, c'est le diable. Что ты же делаешь, это Ah, c'est дьявол. le diable. Это дьявол. Donc, c'est le rendre omniprésent, omnipotent, omniscient. Сделать, чтобы он везде слушает. Non, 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 non. Не-не-не. Le diable n'est pas présent partout. Дьявол не везде слушает. Sa présence est limitée. Его присутствие Car c'est une лимитировано. créature. Это Создатель Божий. Donnez-moi un bon amen. Дайте quand мне même. хороший амен, пожалуйста. Sa présence est limitée. Его присутствие Faut pas le voir лимитировано. partout. Не надо его видеть Ah, везде. ah, Дьявол. Дьявол. Il y a des moments où il est étonné. On a dit, Satan! Есть такие моменты, когда Сатан. Il est en train de passer par la grande rue. Он проходит там на другой улице. On dit ici, Satan sort. Здесь говорят, что дьявол, выходи. Il dit, hey! Hey! Je ne suis même pas entré. Мне там даже, я даже не Vous зашел faites туда. sortir quelqu'un qui n'est pas entré. Как вы можете выгонять человека, который не вошел? Alors, ce sont les deux extrêmes Это две крайности, où il cherche à amener les gens. которые он хочет уводить людей. Vous ne croyez pas du tout. Вы не верите в нем, Vous ne le voyez pas. вы его не Et il видите. agit calmement. И он спокойно работает. Ou vous maximisez sa valeur. Или вы максимизируете его ценность. Vous le voyez partout. Вы его видите везде. Vous êtes en bis, Satan, tu ne mourras pas. Вы говорите, дьявол, ты меня не поймаешь. Vous êtes à la maison, Satan, tu ne mourras pas. Вы дома, дьявол, ты меня не поймаешь. Au bureau, Satan, tu ne mourras pas. На работе, дьявол, ты меня не À поймаешь. l'école, Satan, tu ne mourras pas. В школе, дьявол, ты меня не поймаешь. Lui, il est content. Он рад. Non, non. C'est Нет. une créature. Это Создатель. Il est limité en tout. Он лимитирован во всем. Donnez-moi un amen. Дайте мне хороший амен. Il est limité en tout. Он лимитирован во всем. Amen. Амен. Il est limité. Он лимитирован. Il est puissant, mais il n'est pas tout puissant. Он имеет силу, но он не всемогущий. Il connaît beaucoup de choses, mais il n'est pas omniscient. Он знает все. Он знает много. Он не Амен. все знает. Amen. Амен. Je voulais dire en russe, ami. Я хотел сказать по-русски амен. Ami. Амин. Ami, ami. Амин, амин. Amen, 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 amen. Амин, амин, амин. Et l'homme ayant péché dans le jardin, écoutez, И когда человек согрешил в детский сад, puisqu'il a péché, во сколько он согрешил, puisqu'il a obéi во сколько он à la послушал voix du diable, голос дьявола, la Bible dit, Библия говорит, Jean 8, verset 34, Иоанна 8 глава, 34 стих. 2 Pierre chapitre 2, verset 19. 2 Петра, Je lis Jean 8, 34, Romains Yana. 6, 16, 2 Pierre 2, 19. Jean 8, 34. Commençons par le premier verset. Jean 8, 34. Иоанна 8 глава, 34 стих. Jean 8, 34. Aha. Aha. Ага. Иисус отвечал им: «Истинно, истинно говорю вам, всякий делающий грех есть раб греха». Jésus dit en vérité, je vous le dis. Иисус Il leur говорит, répliqua Jésus, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Иисус говорит, что истинно говорю вам, кто согрешает, он раба греха. L'homme fait un choix, il se livre lui-même au péché, alors il se rend esclave du péché. C'est son choix, ce n'est pas le choix de Dieu. Человек здесь делает выбор, он согрешает, он становится рабство Romains 6, греха. 16.
Римля 6 глава 16 стих. Aha. Римля 6 глава 16 стих. Ne savez-vous pas qu'en vous livrant à quelqu'un comme esclave pour lui obéir, vous êtes esclave de celui à qui vous obéissez? Не знаете ли вы, когда вы Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы, кому повинуетесь? 2 Pierre 2,19. 2 Петр 2:19. La dernière partie du verset dit: chacun est esclave de ce qui a triomphé de lui, Последний говорит, что каждый из нас рабство, de ce qu'il a conquis, de ce qui a triomphé de lui. Ибо кто кем побежден, тот тому и раб. Amen. Amen. Voilà un dominateur, un prince, un chef. Вот начальник, доминатор, Lui-même se place он сам становится en position d'esclave. в такое положение рабства. Voici un chef Вот начальник, appelé à commander. который Бог призвал, чтобы А доминировать, командировать, il va faire un доминировать. choix. Он делает выбор, Il fait un choix. он делает выбор. Au lieu de commander, На место, чтобы командировать, il se place là pour он obéir. становится, чтобы... Et la Bible dit: И Библия tu говорит, deviens esclave de celui à qui vous obéissez. и ты становишься А ты раб победил. тому, что победил тебя. Et tu deviens esclave de ce qui a triomphé de toi. И то, что имеет век на тебя, ты становишься Si раб le этого. péché Если это te грех, conquiert, tu deviens esclave du péché. если это грех, ты становишься рабом греха. Si la maladie te contrôle, tu deviens esclave de la Если maladie. болезнь тебя контролирует, ты становишься раба болезни. Et si les finances te Если dominent, финансы тебя доминируют, eh bien tu deviens esclave de finances. ты становишься рабом Parce que tu es финансов. dépendant. Потому что ты зависит. Quelqu'un est avec moi. Кто-то со мной? Voici l'homme créé libre, Вот человек, Бог создал его свободу. avec beaucoup de puissance et С d'autorité. много власти и авторитет. Il doit contrôler la nature Он должен контролировать природу. et lui-même se fait esclave. И он сам становится рабом. Il se soumet. Он сам приходит Il fait la volonté Он делает волю du diable. дьявола. C'est un choix. Это выбор. Frères et sœurs, Братья и je me suis сестры, posé beaucoup de questions. я себе задал много Pourquoi вопросов. dans le monde il y a beaucoup de guerres? Почему в мир много войн? Où est Dieu? Где Бог? Oh, où est Dieu? Где Бог? Il dit: oh Seigneur. О, Господь! Et des mots, il dit: oh Seigneur. Помоги мне, Il y a guerre à gauche. И есть Il y a guerre à война droite. здесь, есть война Il y a налево, guerre направо. là-bas. Il dit: Есть Seigneur, война, avec Господь, ta toute puissance, с твоей всемогущей que силой, feu, но ты можешь и остановить это. et Господь. pourquoi tu ne le fais pas? Почему это ты не делаешь? Tout simplement, Потому что Dieu a créé le monde. Бог создал мир, Il a pris le monde. Он взял мир, Il a remis sa charge Он отдал его ответственность entre tes mains à toi в et твои руки и в мои руки. mes mains. Аминь. Quelqu'un est avec moi? Кто-то со мной? Donc, Dieu Бог, a remis la charge du monde который дал ответственность à мира toi et à moi. тебе и мне. Ce que le monde va devenir dépend de toi et de moi. То, что мир будет становиться, зависит от тебя и от меня. Donc pendant toute cette période, cette saison, За это все время, за это все c'est le сезоны, contrôle de l'homme. это контроль Ce человека. qui arrive, То, что происходит, cela arrive à cause de choix. это происходит за выбор человека. Et l'homme est devenu esclave. И человек La стал bonne рабом. nouvelle, Хорошие новости. Dieu n'a pas voulu laisser l'homme dans cet esclavage. Бог не хотел оставить человека в это рабство. Il a envoyé son fils unique, Он отправил своего единого Jésus-Christ. Сына, Alléluia. Иисуса Христа. Jésus est venu. Иисус пришел. Jésus est venu. Иисус пришел. Jésus est venu pour deux choses. Он пришел за две вещи. Écoutez, Послушайте. non seulement pour te sauver toi. Не только тебе Il спасти, n'est pas venu seulement payer le prix pour ton salut он не только пришел платить Pour ta цену délivrance. за твое ou освобождение, pour la délivrance du monde entier. чтобы Non. освободить все мир. Mais Jésus est venu Иисус пришел, pour te montrer aussi, чтобы te показать тебе donner тоже, l'exemple, давать тебе le modèle à пример, suivre. модель, как надо поступать. Donc, il y a des choses que Jésus a faites Есть вещи, которые Иисус сделал, en prenant ta place он взял твое место, pour te sauver. чтобы тебя спасти. Tu n'as plus besoin d'aller à la croix. Тебе не нужно идти на креста. Il l'a fait pour toi. Он сделал для тебя. Amen. Аминь. Tu n'as pas de sang à verser. Тебе не нужно пролить Il a кровь. versé pour toi. Он пролил свою кровь для тебя. Amen. Аминь. Tu n'as plus besoin de porter des maladies. Тебе не нужно нести Il a болезни. porté pour toi. Он понес для тебя. Amen. Аминь. Mais il y a des choses que Jésus a faites Но есть вещи, которые Иисус сделал,
afin que nous voyions comment un homme Щоб ми з вами увидели, как человек doit vivre sur la terre. должен жить на землю. Jésus est venu restaurer l'image de l'homme. Щоб Cette image qui avait été détruite dans le jardin. образ человека, который был разрушен в Эдемский сад. Lisez la Bible. Читаем Библию. Quand Jésus Когда Иисус, devait traverser он должен проходить l'eau, в воде. il y a des moments où il a utilisé la barque. Есть момент, когда он лодки Il y a d'autres брал. moments où il a fait quoi? Есть другие, когда он ходил по Il воде. a fait quoi? Он ходил по воде. Что он делал? Il a marché sur Он l'eau. ходил по воде. Cela est possible. Это возможно. Oui. Est-ce que Да. cela peut se passer maintenant? Oui. Сейчас можно произойти это. Да. Ouais. Да. Il y avait une fois dans une église, Было однажды в одну церковь, dans un pays, je crois, peut-être en Indonésie. в одну страну, наверное, в Индонезии. Il y avait des jeunes gens, Были des молодые enfants, ребята, дети, saisis par le Saint-Esprit. которые Дух Святой Prêchaient захватил, l'évangile. они евангелизировали. Et ils allaient évangéliser dans d'autres villages. Они ходили от деревни в деревню, чтобы евангелизировать. Voilà, une fois, ils s'étaient retrouvés devant une rivière. И в один прекрасный момент Ils ne они pouvaient были pas aller, перед, ils ne pouvaient pas traverser. они не Ils могли n'avaient pas de перейти barque. реку. У них не было лодку. Ils ont dit, mais Jésus a marché sur Они les eaux. сказали, Иисус же ходил по воде. Est-ce que nous, on ne peut pas marcher là? Что мы не можем ходить по воде. Ils se sont tenus par les mains. Они друг друга взяли за Ils ont руки. prié, dit Jésus, Они помолились и сказали, tu as dit Иисус, que nous ferons ce que tu as fait. ты сказал, мы будем делать то, что ты творил. Et nous ferons même plus. Мы еще больше даже сделаем. Maintenant, nous voulons marcher. А теперь мы хотим ходить по воде. Nous traversons. Мы переходим в другую Amen. сторону. Амен. Ils ont dit, nous allons traverser. Ouais, Они сказали, будем ouais. переходить. Ils ont Yes. tous marché. И они все походили на воде. Yes, они прошли. Ils ont traversé. Они походили Ils по ont воде. évangélisé. Они Quand ils ont евангелизировали. fini, Когда они закончили, ils disent, on va encore prier. они еще будем Jésus. молиться. Иисус, Nous voulons rentrer. мы хотим возвращаться домой. Aide-nous à traverser. Помоги нам перейти реку. Amen. Амен. Они еще прошли. Ils ont traversé. Они еще прошли. Ils arrivent à l'église. Они приходят в Dit, церковь. pasteur, Он говорит, пастор, les choses là que tu nous enseignes là, то, что вещи, которые ты нам mais показываешь, c'est vrai. да, это настоящее. C'est vrai. Это настоящие эти вещи. Nous avons vécu ça. Это правда, мы это Nous avons пережили. marché sur les eaux. Мы ходили по воде. Pasteur a dit, c'est vrai ça. Пастор говорит, что Pasteur, c'est правда. vrai. Он говорит, да, пастор, это правда. C'est vrai. Это Nous правда. avons annoncé Jésus. И мы Pasteur, евангелизируем. viens, on va essayer. Давай, пастор, иди попробуем. Les pasteurs et les anciens ont accompagné les enfants. Пастор и старейшины пришли. Dit, allons traverser les eaux. Пошли вместе, будем переходить реку. Quand ils sont arrivés à la rivière, Когда они пришли возле река, ils sont arrivés à la rivière. они приходят. Le pasteur commence par retrousser les Пастор начинает его Les pantalons. обувь делать, брюки делать. Quand tu retrousses les pantalons, Когда он начинает уже брюки, tu montres déjà que tu seras. ты показываешь уже, что ты утонешь. C'est un acte où tu montres que non, non, je ne vais pas noyer mon pantalon. Donc, Это акт, который показывает жене, чтобы мои брюки были мокрые. il a retroussé son pantalon jusqu'ici. И он сделал брюки до колен. Les enfants disent, pasteur, laisse. Дети говорят, пастор, не надо On это va делать. traverser. Мы перейдем. On va marcher. Мы будем ходить. Au nom de Jésus, Amen. Во имя Иисуса, амен. Les enfants marchent. Дети ходят. Et les pasteurs, les anciens. И пастор, и все старшие по воде утонули. Les enfants traversent, les pasteurs, les И anciens. дети перешли реку. И пастор La Bible est vraie. Библия это La Bible est настоящая. vraie. Да, это правда. Ce qui est écrit, toi aussi, tu peux le vivre. То, что написано, ты тоже можешь Je это disais, tu пережить. peux le vivre. Ты можешь это пережить. Jésus a vécu une vie sans maladie. Иисус имел жизнь без болезни. Et tu peux vivre sans И maladie. ты можешь жить без болезни. Ouais! Yes! Je disais, ouais! Я говорю, yes! Cela est-il possible? Ouais. Это возможно, да. Ouais. Да. Ouais. Да. Moi, j'ai vu des gens. Я видел людей. J'ai vu des gens. Я видел людей En Afrique, в Африке. dans des pays où les conditions ne sont pas comme ici, В стране, где условия не как здесь. qui ne sont jamais tombés malades. Которые никогда не болели. Jamais. Никогда. Jamais. Никогда. À cause seulement de leur foi. И только за их веру. Jamais. Никогда не болели. Tu es appelé Ты призван à mener une vie surnaturelle. иметь сверхъестественную жизнь. Mais tu dois connaître, Но croire. ты должен знать и верить. Connaître, croire. Знать и верить. Jésus est venu. Иисус пришел. Jésus n'avait pas toujours l'argent en poche. Иисус не имел всегда деньги в À un moment, il кармане. fallait payer les taxes. И иногда надо было платить налоги. Il a ordonné. Он приказал. On pêche, Там On prend ловили les рыбу, poissons. забрали on рыбу. retire l'argent. И взяли деньги On и paye les заплатили taxes. налоги. Amen. Амен.
Il n'avait pas toujours de voiture. Unyoni si dabula machine. À un moment, il devait aller quelque part. Wadin prikasa wa yemu na dabula Il kule a ordonné. On prikazal. On lui a amené la voiture. Prévisile vos machines. Un anon. Karoche Il est monté dessus. en ciel Il a voyagé. et on pêche. Amen. Amen. Et dans la vie de Jésus, Vjizne il était rare qu'il demande. tabula red que vidéo on procède. Généralement, il ordonnait. Обычно on приказал. Приказывал. Je ne sais pas si vous avez compris ça. Я не знаю, если вы поняли это. Rarement, il demandait. Редко он просил. Il a demandé à une femme, donne-moi à boire. Он попросил эту женщину, дай мне Ce n'est попить. pas parce qu'il avait besoin de Это не demander, потому, что ему нужно было попросить, mais parce qu'il voulait donner à cette femme. потому что он хотел давать эту женщину. Amen. Amen. C'est à cela que nous sommes appelés. Quand nous lisons la Bible, Призван к этому. Когда мы читаем Библию, Jésus, la vie de Jésus là que nous voyons, жизнь Иисуса, которую мы видим здесь, c'est une vie que nous devons vivre. это жизнь, которую мы должны иметь. Il n'a pas péché. Toi et moi, nous Он pouvons не mener une vie согрешил. sans péché. Мы с собой можем жить без греха. Amen. Amen. Eh bien, Jésus est venu restaurer et redonner à l'homme sa position. Иисус пришел, чтобы восстановить, давать человеку свое место. La vérité sur le combat spirituel. Истина о духовной войне, Quand il est allé à la croix, когда он пошел на кресте, Colossiens chapitre 2, Колоссян 2 глава, verset 15. 15 стих, La Bible dit, Библия говорит, à la croix, il a porté на nos кресте péchés. он понес наши грехи. Nous lisons Colossiens chapitre 2. Мы читаем Колоссян 2 глава, On peut lire ça. мы можем это читать, 15. 15. «Отняв силы у начальств и властей, властно подверг их позору, восторжествовав над ними собою». Amen. Амен. Amen. Amen. Nous commençons à partir du verset 14. Commençons à partir du verset 14. Начинаем с 14 стиха. «Истребив учением бывшее о нас рукописание, которое было против нас, и он взял его от среды и пригвоздил ко кресту». Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Amen. Donc quand il est à la croix, И когда он на кресте, non seulement à la croix, il a obtenu notre pardon, не только на кресте он получил прощение для нас, il a obtenu notre réconciliation avec le Père. он получил наше восстановление с Богом. À la croix, il La a vaincu Christie, pour toi les diables Он победит для тебя дьявол et tous ses démons. и Amen. все его демоны. Амен. Donnez-moi un amen. Дайте мне хороший амен. Il a dépouillé les dominations et les autorités И il не подверг все позор. et les a publiquement livrés en И spectacle он им публично сделал позор. en triomphant d'elle par sa mort à la croix. Он победил их через его смерть во кресте. На кресте. C'était une grande victoire qu'il a obtenue à la croix pour toi et moi. Это большая победа, которую он получил на кресте для тебя и меня. Donc à la croix, il a écrasé la tête du serpent. На кресте L'ennemi existe-t-il? Oui. враг существует? Да. 1 Pierre 5, verset 8 nous dit, soyez sobres et veillez, Быть бдительным. votre adversaire le diable. Ваш противник. Le diable n'est pas l'adversaire de Dieu, c'est ton adversaire, c'est mon adversaire. Дьявол это не противник Бога, но наш. Il est ton adversaire, mon adversaire. Он твой противник. Il est dit, votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant. Сказано, что ваш противник как лев рыкающий. Il cherche qui dévorer. Он ходит, ищет кого поглотить. Il cherche qui dévorer. Он ищет кого поглотить. Je ne peux pas chercher Я не могу искать le frère Charlemagne брата Шарлемань, dès l'instant où je sais là où il est. когда я знаю, где он находится. Je ne peux que chercher quelque chose quand je ne sais pas où la chose se trouve. Я могу что-то искать, если не знаю, где эта вещь находится. Le diable ne connaît toujours pas qui dévorer. Дьявол не всегда знает, кому он должен поглотить. Il ne sait pas qui détruire. Он не знает, кого разрушать. Voilà pourquoi il fait quoi? Вот потому, что он делает, он ходит. Il cherche. Он ищет. Il ne connaît pas. Он тебя не знает. Il cherche. Он ищет. Il cherche. Он ищет. Pour arriver à te détruire, Чтобы тебя tu разрушить, dois t'exposer. ты должен Tu dois открываться. t'offrir. Ты должен себя отдаваться ему. Il cherche à te détruire parce qu'il ne sait pas où tu es. Он ищет тебя разрушать, потому что он не знает, где ты. Colossiens chapitre 3, Колоссян 3 глава, verset 2-3. 2 стиха до 3. О горнем помышляйте, а не о земном, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта во Христе, со Христом в Боге.
Amen. C'est ça, hein, c'est écrit. Hein? Oui. Notre vie est cachée avec Christ en Dieu, c'est ça. Naša жизнь sacrita va Kriste s Bogom. Ta vie est cachée. Твоя жизнь Le sacrita. diable cherche. Дьявол ищет. Il rôde, il cherche. Он ходит, Il cherche. ищет. Ta vie est cachée. Твоя жизнь сокрыта. Le diable ne peut pas te détruire. Дьявол не может C'est тебя un разрушать. ennemi vaincu Это противник, который et qui ne побежден peut уже, pas te détruire. который не может тебя разрушать. Aucun sorcier ne peut te détruire. Никакого колдуна не Aucun может magicien ne разрушать. peut te détruire. Никакого магия не может тебя разрушать. Aucun occultiste ne peut te détruire. Никакого оккультиста не может тебя разрушать. Aucune puissance de ténèbres ne peut te détruire. Никакого сила тьмы не может разрушать тебе. Amen. Аминь. Pourquoi? Почему? Ta vie est cachée. Потому что жизнь твоя сокрыта. Ta vie est cachée. Твоя жизнь сокрыта. Ta vie est cachée. Твоя жизнь сокрыта. Chez nous en Afrique, У нас в Африку les coqs aiment beaucoup le Pitou. cancréla. любит саранчан. Le cancréla. Саранчан. C'est ça, hein? Ой, саранчан, да? Le cafard. Саранчо. Le cafard. C'est- Saranchon. Саранчан, да? Кафар. Ok. Les insectes. Ok. Insecte. Ok. Насекомые. Quand vous prenez les insectes, Когда вы берете насекомые, vous les placez dans une bouteille. вы их ставите в какую-то бутылку. Таракан. Vous placez les insectes dans une bouteille. Вы ставите насеком в бутылку. Ces insectes sont en sécurité. Это насеком находится в безопасности. Peu importe le nombre de coqs ou le Не nombre de poulets. зависит, сколько у вас петух или курица. Ils peuvent le voir, Они могут на них mais ils ne смотреть. pourront jamais les toucher. Они никогда не могут их трогать. Parce qu'ils sont en sécurité. Потому что они находятся в безопасности. Пытаются кушать, не получается. Tu peux entendre le bruit, Ты можешь слышать звук, mais tu ne pourras jamais être atteint. но ты никогда не можешь быть доступным. Mais la seule chose Но одну вещь, pour que les coqs t'attrapent чтобы петух поймать, et que toi-même tu puisses faire quoi? если ты можешь сам что делать, Sortir. выйти. Si tu sors, Если ты выйдешь, tu t'exposes ты тогда себе et les coqs te обновляешь. mangent. И тогда петух тебе Ce n'est скушает. pas le problème de la bouteille. Это не проблема C'est бутылка. toi qui es sorti de Это la ты bouteille. вышел с бутылка. Et beaucoup de gens ont des problèmes. И много людей Он имеют des проблем. démons. У них демон. Ils sont dominés par les forces des ténèbres. Их доминирует сила тьмы. Ce n'est pas Dieu. Это не Бог. Ce n'est même pas le diable. Это даже не дьявол. C'est eux-mêmes. Это они сам. Dès l'instant où tu quittes la zone de sécurité, С этого момента, когда ты выходишь это место tu безопасности, t'exposes. ты себе экспозирует, открывается. Et le diable va t'atteindre. Это дьявол может тебя достичь. Parce que tu t'es exposé. Потому что ты себе открылся. Comment on s'expose? Как мы себе открылся перед дьяволом? La voie du péché. Через грех. Quand tu choisis de mener une vie de péché, Когда ты выбираешь жить грешной жизнью, tu choisis ты выбираешь la pornographie, порнографию, la fornication, l'adultère. прелюбодеяние. Tu choisis Ты выбираешь, de consulter les livres d'occultisme. чтобы смотреть книга, где говорит об оккультизме. Quand tu choisis Когда ты выбираешь des relations impures, нечестные отношения, eh bien, tu t'exposes. ты себе открывается. Quand tu choisis de te battre constamment avec ta femme, Когда ты выбираешь постоянно дерется со своей женой, te battre constamment avec ton mari, постоянно дерется со своим мужем, tu t'exposes. ты себе открывается. C'est là où dit le diable rôde. Тогда, говорите, дьявол ходит. Он ходит. Et quand il te voit dehors, И когда он видит на il улице, place la main dessus. он на тебя руки Parce que ставит. toi-même, tu t'es exposé. Потому что ты сам открылся. La Bible dit, Библия говорит, Jésus dit à ses disciples, Иисус говорит его Luc ученики, chapitre 10, Лука 10 глава, verset 17, 17 au verset стих, 19. 19 стих. Il dit ceci. Он говорит, Alors, Luc 10, 19. Je Лука 10, 19 стих. Ah, ah. Verset 19. «Се даю вам власть наступать на змей и скорпионов и на всю силу вражью, и ничто не повредит вам».
Amen. Je vous ai donné le pouvoir Я de вам дал marcher. силу ходить. Il dit à ses disciples, Он je говорит vous ai donné le ученики, pouvoir. Я вам Je дал vous ai donné le власть. pouvoir. Я вам дал Je vous ai donné le власть. pouvoir de Я вам marcher дал власть sur ходить les serpents, на les все scorpions, змею, на et sur скорпион. toute la puissance de И на l'ennemi. все силы вражь. Toute la puissance. Все силы их. Sur la puissance de la rose-croix. Сила La Рос-Кроа. puissance de la franc-maçonnerie. Сила La фрамафсонерии. puissance de Illuminati. Сила иллюминатив. La puissance de l'astrologie. Сила астрология. La puissance de quoi? Сила чего еще? Quelle puissance encore? Quelle Что puissance еще? de puissance de Какой сила l'être? еще? Которые есть у вас на Восточном? Какие еще силы есть? La magie noire, la magie Черная blanche. магия, белая магия. Quoi encore? Что еще? Кардесова. Le Horoскоп. vaudou. Воду. Je vous ai donné le pouvoir. Я вам дал власть. Ce que vous avez perdu dans le jardin d'Éden, То, что вы потеряли в Эдемский сад, je vous le redonne. я вам опять отдаю. Vous avez le pouvoir У вас есть власть. de marcher. Ходить. En d'autres termes, vous ne combattez pas à ce niveau. И Si vous marchez, c'est au niveau des pieds. это означает, что вы не здесь воюете, но вы ходите. Vous écrasez. Вы будете Et Jésus наступать. ajoute, Иисус rien ne pourra vous nuire. ничего не повредит вас. Rien ne pourra vous nuire. Ничего не может повредить Rien ne вас. pourra vous nuire. Ничего не повредит вас. Rien. Ничего. Rien. Ничего. Rien. Ничего. Eh bien, rien. Ничего. Eh bien, rien. Ничего. Rien en français signifie rien. Ничего по-французски это означает ничего. Rien en anglais signifie rien. Ничего по-английски говорю, что ничего. Rien en ukrainien signifie rien. Ничего на украинском говорю, что нема. Rien. Ничего. Nichevo. Ничего. Nichevo. Ничего. Et rien ne pourra vous nuire. Nichevo. И ничего не повредит вас. Ничего нема. Amen. Аминь. Rien ne pourra vous nuire. Ничего не повредит вас. Donc, dans les combats spirituels, Тогда в духовной войне tu dois savoir, ты должен знать, ton ennemi a déjà été vaincu. твой враг уже побежден. Le diable n'a pas de pouvoir sur toi. Дьявол не имеет власти над тобой. Au fait, le diable a peur de toi. Вообще-то дьявол боится тебе. Si seulement Если только tu te livres à lui, ты его позволишь, c'est lui qui va открыть te ему, détruire. тогда он разрушит тебя. 1 Jean chapitre 5, 1 Иоанна 5 глава, verset 18, 18 стих. qui dit, Там написано, nous savons que quiconque est né de Dieu ne pêche point. мы знаем, кто-то, который родился от Бога, Mais celui qui est né de Dieu se garde lui-même. тот человек, который родился от Бога, он Et le сохраняет malin себя. И ne le touche pas. врага его не трогает. Amen. Аминь. On peut lire ça. Можем читать 1 Jean 5, 18. 1 Иоанна 5 глава, 18 стих. Мы знаем, что всякий, рожденный от Бога, не грешит, но А. рожденный от Бога хранит себя, и лукавый не прикасается к нему. Аминь. Celui qui est né de Dieu Рожден от Бога ne pêche point. не грешит. Il se garde lui-même. И он хранит себя. Et rien И ничего ne pourra. не может. Le diable ne pourra pas le toucher. Дьявол не может его тронуть. Le diable ne peut jamais te toucher. Дьявол не может трогать. Jamais. Никогда. Jamais te toucher. Никогда тебя трогать. Si tu es né de Dieu. Если ты рожден Né от de Бога, nouveau. ты, свыше. 2, tu ne pêches pas. Второй, ты не грешишь. 3, Третий, si tu te gardes, если ты себя elle сохраняешь. ne saura pas te toucher. И дьявол никогда тебя не тронешь. Et si tu n'es pas né de nouveau, И если ты не рожден свыше, le diable te touchera. дьявол тебя будет Quand трогать. Dieu te touche, tu es béni. Когда Бог трогает тебя, Quand ты le diable te благословен. touche, tu es maudit. Когда дьявол тебе трогает, ты проклят. Être né de nouveau, Рожден свыше. vivre loin de péché, Жизнь далеко от греха. c'est garder soi-même. Это сохраните Le себе. diable ne saura pas te toucher. Дьявол никогда тебя не тронет. Ne saura pas te toucher. Он никогда не тронет тебя. On a beaucoup de chrétiens aujourd'hui. Мы имеем сегодня много Ils disent, верующих. ah, je suis dérangé. Меня беспокоит. Le diable a bloqué. Дьявол меня блокирует. Si le diable te bloque, Если дьявол тебя блокирует, vérifie bien ta vie. посмотри хорошо твою жизнь. Vérifie ta vie. Проверь твою жизнь. Vérifie ta vie. Верифи, посмотри твою жизнь. Et comment le diable arrive à toucher les enfants de Dieu? Как дьявол может касаться Божьих детей? Te pousser au péché. Он может тебя толкнуть, чтобы грешить. 2, Второе. détruire ta foi. Он может разрушить твою веру. Le diable est derrière la foi que tu as. Дьявол находится
vazaji vera katuri ti image. S'il peut détruire la foi, Yesil on može te razrušiti tvoju veru, il va détruire ta bénédiction. on razruši tvoje blagoslavljenje. Jean 10, 10 nous dit, Ioana 10 glava 10 sti gavarit. je suis venu afin que mes brebis aient la vie Ja prišao šobui mai djeti imeli žizni. et qu'elle ait en abondance. I što ani imeli se izbitkam. Mais le voleur, lui, No vor ne vient que pour dérober, prihodi šobi ukras égorger pabit et détruire. e pagubit. Le diable vient pour détruire, Djavol prihodi šobi razrušat. non jamais pour bâtir, On prihodi šobi sazdavat. pour tuer, Šobi ubit. pour tuer. Šobi ubit. Mais il faut lui donner l'occasion. No, nade mu davate Si tu ne donnes pas d'occasion, ça ne va pas Если te ты не даете détruire. возможность, он ничего не может сделать. C'est pourquoi ne lui donne pas d'occasion. Вот поэтому не дай ему это возможность. Pas d'occasion. Не дай ему это Ne lui donne возможность. pas Не l'occasion. дай ему это возможность. Garde ton cœur plus que toute autre Сохрани chose. твое сердце больше чего. Garde Сохрани la foi. веру. Comment le diable te détruit? Как дьявол может S'il разрушать peut тебя? détruire la foi qui est en toi. Если он может разрушать веру, которая в Il тебя. détruit la foi en toi Он разрушит веру в тебе, en volant la parole de Dieu en toi. когда он ворует от тебя Слово Божье, которое в тебе. Y a-t-il une parole de Dieu que tu crois? Если Слово Божье, которое ты веришь, Cette parole que tu crois, это Слово, которое ты веришь, cette vérité à laquelle tu это crois, истину, которую ты веришь, et c'est que le diable cherche à détruire. это то, что дьявол хочет разрушить. Les gens disent, le diable a volé ma santé. Люди говорят, что дьявол украл мое здоровье. Il a volé mon argent. Он украл мои деньги. Il a volé mon travail. Он украл мою работу. Mais comment il vole le Ну travail? как он украл работу? Il doit voler la parole Он должен украсть qui слово, produit le travail, которое производит la parole qui работу. produit la Слово, santé, которое производит здоровье. la parole qui produit la protection. Слово, которое производит защиту. Dans Matthieu 4, В Матфея nous 4 ne lisons глава. pas Jésus. Мы не читаем Иисус. Il reçoit le baptême Он получает водное крещение par Jean-Baptiste. через Яна Крестителя. Au chapitre 4, l'Esprit le четвертое. conduit au désert. Дух его повел в пустыне. Au chapitre 3, И 3 глава. Dieu parle Бог pendant que Jésus говорит, était dans le zoo. пока Иисус его крестили в воде. Celui-ci Это est mon fils Сына мой, bien-aimé, возлюбленный, en qui в ком j'ai mis я поставил toute mon affection. все мое Celui-ci благоволение. Это est mon fils мой сын, bien-aimé, возлюбленный, en qui в ком j'ai mis toute mon я affection. поставил все мое благоволение. C'est une parole que Dieu a sortie. Это слово, которое Бог Au chapitre высвободил. 4, 4 глава. le diable vient. Дьявол приходит. Si tu es fils de Dieu. Но если дитё Божие, Mais Dieu a déjà dit qu'il est fils de но Dieu. Бог уже сказал, что он Mais le diable vient dire, Le diable приходит. si tu es fils de Dieu, Если ты сын change Бога, cette pierre en pain. меняй это камень в хлеб. Il cherche à détruire la parole. Он ищет разрушить Que tu as слово, reçu. которое ты получил. Une parole volée est une bénédiction volée. Слово, которое украсть от тебя, это благословение, которое украло Une тебя. parole oubliée Слово, которое ты est une забыл, bénédiction volée. это благословение, которое украл от тебя. C'est derrière cette parole. Это через это слово Il est écrit. Il написано. est écrit. Написано. Il est écrit Написано, que non, что il enverra ses anges. он отправит свой ангел. Il veut détruire cette Он parole. хочет разрушить это слово. Quelle parole tu as, Какое слово ты имеешь? pasteur? Пастор, Le comble est que les chrétiens n'ont pas la parole de Dieu. да, потому что верующие не имеют Слово Божие. Amen. Amen. Et dans le combat И spirituel, в духовную войну le diable cherche à voler la parole. дьявол ищет Tu украсть es слово. tellement occupé avec le Facebook, Ты настолько занят с Фейсбуком, tu n'as pas le temps de lire la у Bible. тебя нет времени читать Слово Божие. Tellement occupé avec le Instagram. Насколько занят с Инстаграм, Tellement occupé настолько au занят téléphone, в телефоне, devant la télé. перед телевизором. Tu n'as pas de temps de recevoir la parole de У Dieu. тебя нет времени получить Слово от Бога. Et le diable est content. И дьявол Parce радуется, qu'il détruit ta bénédiction. потому что он разрушает твое благословение. Et la réaction dans le combat spirituel, И реакция в духовной войне c'est la parole de Dieu. – это Слово Божие. Il est écrit. Написано. Jésus a dit ici, il est aussi écrit. Иисус сказал тоже написано. Il est aussi écrit. Написано также. Il est aussi écrit. Написано также. Il est aussi écrit. Написано также. Qu'est-ce que tu as comme parole Что ты имеешь как слово? quand le diable te combat? Когда дьявол приходит против тебя. Qu'est-ce que tu as comme parole? Что ты имеешь как слово?
Je te donne ces versets avant de terminer. Ya tibe dayo taku etamesa pisa perchem za konche. Termine avec ces versets. Ya za konche tamesa 1 pista. Timothée 1,18. Pierre wa Timothée vosmena sata ya glava. 1 Timothée 1,18. Pierre wa Timothée. C'est Paul qui s'adresse à vosmena Timothée. Eta apôtre Pavel gaver Timothée. 1 Timothée 1,18. On peut lire ça? Можно читать? Преподаю тебе, Тимофей, сообразно с бывшими о тебе пророчествами, такое завещание, чтобы ты воинствовал согласно с ними, как добрый воин, имея веру и добрую совесть, которые некоторые, отвергнув, потерпели кораблекрушение в вере. Verset 19. 19. Tu as lu verset 19. Le commandement que je t'adresse, Timothée, mon enfant, écoutez ça. Les commandements qui s'adressent, Timothée, То что дает Тимофей здесь, selon les prophéties согласно пророчествами, faites précédemment à ton sujet. которые были сказаны согласно ним. Timothée, il y a eu des paroles prophétiques qui ont été déclarées sur ta vie. Есть пророчество слова, которое было высвобождено в твоей жизни. Maintenant, ce que je te demande, То, что я теперь прошу тебя, combat les bons combats. ты должен истинно воину сражаться. Le combat est bon pourquoi? Почему война так хорошо? Tu ne combats pas pour gagner. И ты не сражаешься, чтобы Tu as déjà gagné en Christ. Ты уже победил во Tu Христе. es plus que vainqueur en Ты Christ. больше, чем победитель во Христе. Tu combats pour te maintenir dans ta bénédiction. И ты просто воюешь, чтобы себе Mais остановиться в Timothée, ce que je te demande, Но Тимофей, то, что я прошу тебя, selon les paroles que tu avais но reçues, согласно слову, которое ты получил, combat, ты должен Combat. сражаться, combat, сражаться, combat. сражаться. Garde la foi, Ты должен сохранить garde la веру, bonne conscience, сохранять совесть. garde la bonne conscience. Совесть надо сохранить. Dans le combat spirituel, В духовной войне deux choses tu dois garder, две вещи, которые ты должен иметь: la foi, веру, la bonne conscience. хорошая совесть. Amen. Аминь. Mais Timothée, voici comment tu vas combattre. Но Тимофей, смотри, как ты будешь воевать. Souviens-toi des paroles que tu avais entendues. Вспомни о словах, которые ты слышал. Utilise ces paroles que tu avais entendues. Используй эти слова, которые ты Comme слышал. une épée. Как меч. Utilise ces paroles. Используй эти слова. Utilise ces paroles, Timothée. Используй это слово, Тимофей. Qu'est-ce que tu as entendu? Что ты слышал? Amen. Аминь. Quand j'étais malade, Когда я болел, le diable me disait j'allais mourir. дьявол мне говорил, что я должен умирать. Et tous les noms des gens qui étaient morts de cette maladie me passaient devant la tête. Имя все люди, которые умерли от этой болезни, проходили в моей голове. Je voyais tel là, il est déjà mort. Я Tel là, видела, il это est mort. уже умер, это болезнь. tel, А il est это mort. тоже от этой болезни. Et quelquefois, tu lis un livre, on parle des gens qui sont déjà morts de cette maladie. Иногда ты читаешь книгу, говорят о людях, которые умерли от этой болезни. Il y a des moments où les gens causent là, ils parlent des conversions des gens qui ont souffert de cette maladie, qui sont morts. Иногда люди говорят, они там разговаривают, люди, которые имели эту болезнь. Et le diable И дьявол voulait enlever de mon esprit хотел убрать от моего la духа parole qui dit par ses meurtrissures nous sommes guéris. слово, которое говорит, через его ранами мы исцелены. Et le diable voulait enlever une deuxième chose, И дьявол хотел убрать вторую вещь. la parole prophétique que Dieu m'avait donnée, Пророчество, слово, которое Бог мне давал, disant que je ne mourrai pas, говоря, которое я Et не cette умру maladie, с этого болезни. je serai guéri И я буду силен, et je témoignerai. и я буду свидетельствовать. Alors maintenant, ma santé était combattue. А теперь мое здоровье было атаковано. J'ai pissé du sang. И я когда писал, у меня была кровь. Et c'était pas facile. Это не было просто. Et j'ai tremblé. И Il y a des moments où... il y a такой момент, когда тяжелый. Mais la parole dit, Но слово говорит, selon les paroles, согласно les слову, prophéties faites sur toi précédemment, пророчество, которое было Combat. сказано на тебя. ne Воюй. combat pas avec n'importe quoi. Ты не должен воевать с ничего. Combat avec la parole que Dieu t'a Ты donnée. должен воевать со Je словом, devais которое Бог тебе maintenant дал. me lever Я должен теперь et вставать. dire, Dieu m'a dit, Говорит, Бог Dieu m'a сказал. dit, Бог мне et сказал. Dieu m'a dit, Бог мне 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 je ne сказал. mourrai pas, Я не умру. je vivrai, Я буду жить. je raconterai Я буду les œuvres de l'Éternel. рассказывать его дела. Aujourd'hui, je suis guéri. Сегодня я силен. Amen. Аминь. Guéri, И силен. guéri. И силен. Prouvé et en Afrique du Sud, confirmé et au Доказано Canada. и в Южной Африке, подтвержден и в Канаде. Amen. Аминь. Qu'est-ce que tu as comme parole? Что ты имеешь как Qu'est-ce слово? que tu as comme parole? Что ты имеешь как слово? Le combat spirituel. Nous nous levons tous. Встань. Je veux que là où tu es, Я хочу, чтобы где ты находишься.
Nul ne peut être ici et me dire que je ne suis pas combattu. Никто не может здесь находиться и сказать, что у меня нет соревнований. Si tu le dis, le diable est content. Сражений. Если ты это скажешь, дьявол очень рад. Certains parmi vous êtes combattus. Другие среди Au нас niveau du здесь, mariage. в семье у вас есть сражения. D'autres au niveau des sentiments. Другие у D'autres чувства. au niveau de santé. Другие это пение. Pendant que je priais, Здоровье. Пока я буду молиться. Dieu m'a dit que nombreux parmi vous, Бог мне сказал, много среди вас, vous avez un problème de peur. вы имеете проблем о страхе. La peur. Страх. Et certains parmi vous êtes traumatisés. Многие из вас травматизированы. Certaines expériences vécues hier Вчерашний опыт, который у вас был, continuent à vous traumatiser jusque dans le présent. продолжает вас Et le травматизировать в diable настоящем. utilise ces images Дьявол использует эти изображения, pour déranger votre présent. чтобы мешать ваше настоящее. Et vous devez vous lever pour combattre. И вы должны вставать, чтобы сражаться. Et refuser la peur vous И envahir. отказаться, чтобы страх наполнил вас. Car la Bible dit, Библия говорит, ne crains rien, crois seulement. ты не должен ничего бояться, верь только. Tu dois refuser Ты должен отказаться de от этого, craindre. бояться. Car nulle part dans la Bible tu es encouragé Потому что нигде в Библии не побуждает à тебя craindre. бояться. Il n'y a point de trophée qu'on donne aux peureux et aux poltrons. Нет победы, которую дают люди, которые боятся. Ça n'existe pas. Не существует. Tu es appelé Ты à призван marcher dans la victoire. ходить в победу. Le choix est tien. Это ты Tu es должен appelé à делать выбор. dominer. Ты должен Qu'est-ce qui доминировать. te domine? Что тебе доминирует? Qu'est-ce qui te domine? Что тебе доминирует? Et maintenant, je veux que tu lises la parole. А Toi-même, prends la Bible. теперь я хочу, чтобы ты читал слово. Ты сам бери Библию. Ta victoire dépend Твоя победа de l'usage de зависит. cette parole. Tiens la Bible. Держи твою Библию. Tiens la Bible. Держи Библию твою. Je ne connais pas ton combat. Я не знаю твое сражение. Dans quel domaine tu es combattu? В какой область? Je prierai pour. Nous prierons, mon épouse et moi, Я pour vous, молюсь, le samedi. я и с моей женой буду молиться за вас в субботу. Nous allons prier pour vous, Мы будем молиться за pour вас. tout un chacun, За каждый из selon вас. vos combats. Согласно ваше сражение. Mais aujourd'hui, Но сегодня je veux que tu utilises la Bible. я хочу, чтобы ты использовал Библию. Dans quel domaine tu es В combattu? какой области у тебя сражение? Cette parole est l'épée de l'esprit. Слово, это слово является духовный меч. Ouvre la Bible. Открой Библию. Si tu ne connais pas quel passage utiliser, Если тебе какое место Писания je te использовать, propose Psaume 91, Psaume 91. я тебе предлагаю Псалом 90 у нас. 91. 90 у нас. Je te donne 2 minutes où tu lis à haute voix la parole de Я Dieu тебе toi-même. даю 2 минуты, чтобы ты сам мог его читать вслух. Lis la Bible à haute voix, déclare la parole sur toi-même, prophétise Читай sur toi-même. Библию, чтобы слышать, провозглашай слово для себя. Je dis bien prophétise sur toi-même, Я déclare la Bible говорю sur toi-même. пророчество и говори твоей жизни. Ne reste pas là où tu es, je veux que tu puisses bouger. Не стой только где. Я хочу, чтобы ты Quitte là où двигался. tu marches. Давай, ходи по залу, ходи по Marche, залу. je dis que je veux que Ходи, tu marches. ходи. Yes, essaye de marcher, yes. Попробуй ходить. En lisant la Bible, Когда ты читаешь Библию, déclare la parole de Dieu. провозглашай Слово Божие. Je ne t'ai pas entendu. Я тебя не слышу. Je ne t'ai pas entendu. Я тебя не слышу. À haute voix, Громко, громко, à haute voix, громко, громко. lève ta voix. Подними твой голос. Yes, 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 yes. yes. Déclare la parole sur toi. Провозглашай Слово твоей жизни. Déclare la parole sur toi. Провозглашай Слово твоей жизни. Yes, Yes, yes. yes. Que 1000 tombent à ta gauche, 10 000 à ta Чтобы droite, tu ne 1000 seras pas твоей atteint. левой, 10 тысяч справа. Никогда ты не достиг. Tu seras la tête et jamais la queue. Ты будет головой, никогда не будет хвост. Ah, ah, yes. Yes. Ils te feront la guerre, Они будут идти против mais ils тебя. ne te vaincront pas. Они никогда не победят тебя. Yes, Yes, yes. yes. Au nom de Jésus, Во имя Иисуса. nous disons Amen. Мы говорим Амен. Je peux dire Amen. Hein? Я говорю Амен. Je peux entendre mon Amen. Hein? Могу слушать хороший Амен. Amen. Амен. Que Dieu bénisse sa parole. Да благословит вас. Аллилуйя. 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 О, дай Богу большую славу. Клям pour le Сила Seigneur. Ишуа.
шум. Quand pour le Сделай Seigneur, шум победителей. fais le Там, bruit где de victoire. победа, там шумно. Là où il y a la victoire, il y a le bruit. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог верен. Le Seigneur est fidèle. Бог верен. Le Seigneur est fidèle. Бог Le верен. Seigneur est fidèle. Давайте прослушаем руки, просто помолимся. Élevons nos mains, nous allons prier. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Oh Seigneur, nous te remercions. Мы благодарим Тебя, Господь, за Твое Nous Слово. te remercions pour ta parole. Мы благодарим за Твое животворящее Слово. Nous te remercions pour ta parole vivante qui crée. Твое Слово Ta parole, есть жизнь. c'est la vie. И есть жизнь в Твоем Слове. Il y a la vie dans ta parole. Есть сила в Твоем Слове. Il y a la puissance dans ta parole. Есть могущество в Твоем Слове. Il y a une puissance dans ta parole. Мы благодарим Тебя, Nous te remercions что Ты дал нам que tu nous as Свое donné Слово. ta parole. И мы побеждаем Et nous vaincons именно Словом. avec la parole. Мы побеждаем Nous vaincrons истиною. la vérité. Мы побеждаем Nous vaincrons именно этим Словом. avec ta parole. Спасибо Тебе, Господь Бог. Merci Seigneur Dieu. Помоги каждому из нас Aide chacun d'entre nous. вернуться к Слову Твоему. Revenir dans ta parole. Вернуться к Слову Твоему. Revenir dans ta parole. Вернуться к пророчествам, которые были сказаны. Revenir dans la parole qui a été prophétisée. Вернуться в позицию сыновства Revenir dans la position de fils. Божьего Сына. Le fils de Dieu. Божьего Сына. Le fils de Dieu. Господь, мы величаем Твое имя. Seigneur, nous élevons ton nom. Спасибо Тебе, Господи Merci Боже. Seigneur. Ты здесь. Tu es parmi nous. Пусть дьявол не украдет это слово. Que le diable ne vole pas cette parole. Помоги каждому из нас Aide chacun d'entre nous охранять это слово. de protéger cette parole. Не ты будешь охранять, но помоги каждому из нас быть бдительным и охранять это слово. Ce n'est pas toi qui vas protéger cette parole. Aide chacun d'entre nous à être attentif et à protéger cette parole. Помоги каждому из нас Aide chacun d'entre nous. использовать кровь, Utiliser le sang, кровь Иисуса, le sang de Jésus, чтобы сохранить это слово. pour protéger cette parole. Использовать святость, Et utiliser la sainteté, чистоту, la sainteté, чтобы сохранить это слово. protéger cette parole. Использовать исповедание уст, Et utiliser ce que nous déclarons чтобы утверждать это слово. pour confirmer cette parole. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Церковь, вы сами знаете, я всегда очень счастлив, когда Бог подмигивает меня. Vous savez, l'église, je suis toujours très content quand Dieu me fait des clins d'œil. Вы понимаете, Vous в comprenez? последнее время о чем я проповедую? Ces derniers temps, de quoi j'ai prêché sur quel thème? Если вы внимательны. Si vous êtes attentif. Я рад, когда Бог подмигивает. Je suis très content quand le Seigneur me fait des clins d'œil. Я всегда рад, когда Бог Je suis подмигивает. toujours content quand le Seigneur fait des clins d'œil. Спасибо большое за это слово. Merci Апостол. beaucoup pour cette parole. Спасибо большое. Merci beaucoup. Мы сильно благословены. Nous sommes bénis. И я говорю вам, церковь, Et je vous dis, église, мы продолжим. nous allons continuer. Есть пятница, есть суббота. Il y a vendredi et samedi. Приходите, Venez. не пропустите. Ne manquez pas. И вы знаете, что в субботу у нас будет пост. Vous savez que le samedi, nous allons avoir un jeûne. Amen. Amen. Чтобы у нас будет пост. Nous allons avoir le jeûne. И когда мы придем сюда в субботу, Et quand nous allons venir le и samedi, когда будут молиться, чтобы ты был в посте, et quand on va prier pour toi, que tu sois dans le jeûne, чтобы ты уже эти дни постараться жить чисто, свято, просто побеждай уже сам. et que ces jours que tu essaies de vivre dans la sainteté, que tu commences déjà à avoir tes victoires personnelles. Amen. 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 Не жди, когда рука N'attends pas будет. quand la main sera sur toi.
to što ti slušališ уже это все, Ce que tu as entendu ici déjà, она уже тебя освобождает. elle te libère déjà. Amen. Amen. Не жди это, не N'attends жди, pas не c'est жди, ça, не n'attends жди. pas. Ты уже освобождаешься. Tu prends déjà ta libération. Одно из лжи дьявола, Une des mensonges du diable, жди, когда будут молиться. attends quand on va prier. Вот когда помолишься за себя, Quand on va prier pour toi, тогда свобода придет. dans ce cas, tu auras la liberté. Ты пропустишь. Не, tu vas le perdre. Вот, свобода уже вот, оно вот Voilà, здесь. la liberté c'est déjà là. То есть то, что ты слышал, она уже тебя Ce освобождает. que tu entends, elle te libère déjà. В субботу Samedi, это просто жирную точку ставит. ça sera juste mettre un point Un lourd point à confirmer. final. Amen. Amen. Et c'est final. Amen. Это будет конец Et c'est последний. final. Это Amen. последний. Et c'est final. Это Amen. последний. Это как говорит мой наставник в духовной Et отец comme всегда. dit mon père spirituel, Point et c'est final. он говорит, точка и это конец. Amen. Amen. Но свобода твоя, вот ты уже ее получаешь Maintenant, tu сейчас. reçois déjà ta liberté. И et ta ты мой, liberté. размышляй. Essaie un peu de Бери, penser à бери, ça. бери, Prends бери, déjà, бери, prends ты уже déjà, prends свободен. déjà. Ты Prends. уже Tu es освобождаешься. déjà, tu es Ты libéré уже déjà. освобождаешься. Tu reçois déjà ta Ты уже libération déjà. освобождаешься. Tu reçois déjà. Amen. Amen. Это важно. C'est très important. Слава Богу. Gloire à Dieu. Merci beaucoup. Большое спасибо. Пусть Бог вас благословит Que le обильно. Seigneur vous bénisse. Et merci, papa, aussi pour votre présence, pour votre Merci, soutien. papa. Спасибо, papa. Pasteur Lloyd, Pasteur Lloyd, Maman Shumika, merci Mama beaucoup pour votre Shemika, спасибо présence. большое за ваше Nous sommes присутствие. ensemble. Мы вместе. Amen. Amen. И, знаете, мы заканчиваем такой маленькой сестра Мария, пошла в Карите Судан. Et nous allons terminer. Je veux faire une chose. Je veux en appel à Sœur Maria. Это наша сестра, она была здесь, она приехала и она была здесь, жила здесь у своих детей, и она завтра возвращается. C'est notre sœur. Elle était venue ici. Elle habitait chez ses fils, chez ses filles. Demain, elle repart. Она возвращается к себе. Поэтому Et я repart хочу, chez чтобы вы elle. благословили ее. Je veux qu'on puisse bénir pour elle. Апостол, s'il vous plaît. Apôtre, si vous pouvez. Brigadier Boudien Zanyo Malita. Seigneur, c'est encore un grand honneur de prier pour ta fille, ta servante ce soir. Господь, это еще большой честь молиться за твою дочь, твою служитель сегодня. Elle est une bénédiction pour la famille. Она большая благословение для семьи. Elle est une bénédiction pour cette assemblée. Она благословение для этого церковь. Tu as été bon envers elle Ты был добр в отношении к нее. et tu vas encore demeurer bon pour elle. И ты будешь еще хорошим для нее. Pour nous, que Seigneur qui va quitter cette ville, Пока Господь, она будет уезжать с этого ou ce города. pays, И с этого страны. nous prions Père de gloire, Мы молимся, que Отец, tes promesses, чтобы твои ta обещания, grâce, твоя ta благодать, faveur, твоя puissent благодать, t'accompagner partout et c'est чтобы сопровождать, где бы она ни была. que ta main qui protège Чтобы рука твоя, которая сохраняет, soit sur elle. была на нее. Oh Dieu, tu es celui О, Господь, qui Ты a есть тот, transporté le peuple d'Israël который перенес sur les ailes de l'aigle. израильский народ. Transporte-la, Seigneur, Господь, неси pendant qu'elle ее, va quitter ce pays. пока она будет jusqu'à выезжать с son этой страны. arrivée. До того, что она Sois придет, куда она avec едет. elle. Будь с ней. Accorde la paix de gloire, Позволь ей, Господь, force et santé. дай сила и здоровье. Force et santé. Сила и здоровье. Force et santé. Сила и здоровье. Force et santé. Сила и Au здоровье. nom puissant de Jésus. Во могущество имя Иисуса. Toutes les barrières de l'ennemi Все то, что дьявол tombent поставил, devant elle оно падает parce que вокруг tu нее. marches devant elle. Потому что ты ходишь Tu перед ней. fais sur elle Ты et tu смотришь на pourvois нее. à tous ses besoins Ты позаботься о tant ее заботе. spirituels, Духовно, physiques физически et financiers, и финансово. matériels. Материально. Merci Père de gloire Спасибо, de Господь. te glorifier Мы тебе dans поднимаем tous les domaines de sa за vie всю ее et жизнь. qu'elle te donne gloire et honneur. Чтобы она тебе дала Parce славу que и tu es честь. celui qui ne donne une sommeil. Потому что ты не Veille спишь. sur elle et Позаботься о ней. bénis-la au-delà de ses И attentes. благослови больше того, что Bénis она sa ожидает. famille qui reste, Благослови семья, que которая la остается. communion demeure Чтобы et было que ton nom священно. soit Чтобы glorifié твое имя было dans nos прославлено. familles. В Au нашей nom семье. puissant de Jésus, В силе имя nous Иисуса avons Христа. prié d'un commun Мы accord помолились en la вместе. remettant en ta main, Мы отдаем в твои les руки. mains de sécurité sûres. Мир, который ты Au можешь nom de заслужить. Jésus, Во имя nous Иисуса. te disons Amen. Мы говорим аминь. Merci Seigneur. Thank you, Lord. Слава Богу, слава Богу. И Gloire à Dieu. слава Богу. Gloire à Dieu. Аллилуйя. И слава Богу. И у нас есть такой маленький подарок для Nous для avons вас. un petit cadeau pour vous. Пожалуйста. И это вам, а это вы еще-то купите себе, вот, просто Et ça, от vous нас, allez от acheter церкви. pour vous. Ça, c'est de la part de notre église. Пусть Бог вас благословит. Que le Seigneur vous хранит вас. bénisse. О, Я тоже буду благословить. Я тоже буду сеять у вас. Амен, амен, слава Богу. Да благослови вас Господь.
Пусть Бог вас благословит. Que le Seigneur bénisse. Передайте от нашей церкви большой приветствие церкви там. Пожалуйста. Transmettez nos Обязательно. salutations à l'église qui est là-bas. Хорошо. Un grand merci à vous. Soyez bénis. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Слава Богу! Gloire à Dieu. Бог верен, и Он Le великий, Seigneur Он est с нами. fidèle. Аминь. Il est là, il est avec nous. Пусть Бог благословит каждого из нас. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre nous. Спасибо за ваше время, что вы были сегодня здесь. Je vous remercie parce que vous étiez ici aujourd'hui. Мы вас встречаемся в пятницу Nous allons nous rencontrer le в vendredi 7 часов. à 19h И в субботу в 3:30 мы здесь встречаемся. et также. samedi à partir de 15h30 nous allons être ici. Аминь. Не забывайте, в субботу у нас пост будет. N'oubliez pas le samedi nous allons avoir le jeûne. Пусть Бог хранит вас на пути, на ваши пути, Que le Seigneur vous protège de retour à la maison, ваши дома. vos maisons. Храните то, что имеете. Protégez ce que vous avez. Храните то, что получили сегодня. Protégez ce que vous avez reçu aujourd'hui. Потому что дьявол ходит, как кричка в щеле, Parce que ища le кого. lièvre cherche qui dérober, Он не знает тебя, il ne te но он connaît pas, ищет. mais il cherche. Он ищет. Il cherche. Не будь той добычей, которую он найдет. Ne sois pas celle que lui il va trouver. Не будь той добычей, которую он найдет. Ne sois pas celui que lui il va trouver. Но он ищет. Mais il cherche. Он ищет. Il cherche. Не будь той добычей. Ne sois pas cette victime. Аминь. Amen. С миром Божьим. Avec Спасибо la paix вам. du Seigneur. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.